Shri Navadip Dhama ki, Shri Radha Krishna Gopa Gopi Gopa Vandandvari Shavana Shri Brajamandal ki, Shama Kunda Radha Kunda Gunga Jamuna Bhakti Tulsi Devi ki, Samagata Bhakti Vrinda ki, Ananta Koti Vaishnava Vrinda ki, Gopa Vrinda. Наверное, лучше микрофон тебе. Два разных кнопочка. Шарик. А. So. So we starting off. We look at Bhagavad Gita. Мы сейчас начнем рассматривать Бхагавад-гиту. Наверное, лучше. Где лучше? Если сейчас микрофон у Динанатха Прабху, тогда я слышно, не слышно? Махарадж задает вопрос сейчас, микрофон у меня. Слышите ли вы, когда Махарадж говорит или нет? Когда Махарадж, не очень. Не очень. А тем не менее... Окей, он близко мне сидит. Да, пел было слышно. Секундочку, сейчас одну. Сейчас. Окей. Так слышно? Немного. Немного. So now we're going to read from Bhagavad Gita. Сейчас мы начинаем читать из Бхагавад-гиты. There's 4 important verses in Bhagavad Gita. Есть 4 очень важных стиха из Бхагавад-гиты. Of course, there's so many important verses in Bhagavad Gita. Безусловно, есть очень много, намного больше важных стихов, но 4 самых важных. But in Bhagavad Gita, there's 4 particular verses that are known as Chaturshloki. 4 особенных стиха, которые называются Чатуршлока. 4 important verses. Это 4 важных стиха. So it's these verses that we're going to have to look at. We're going to have a look at now. Эти 4 стиха мы сейчас будем рассматривать. And we'll recite these verses together as well. И мы можем повторять все эти вместе стихи. So first verse in Bhagavad Gita, chapter 10, text 8. Первый стих из Чатуршлоки, 10 глава, 8 шлока. Можете делиться там. Я могу микрофон. Ахам Sarvasya Сарвасия Prabhavo Mattah Sarvam Pravartate Aham Sarvasya Prabhavo Aham Sarvasya Prabhavo Aham Sarvasya Prabhavo Mattah Sarvam Pravartate Iti Matva Bhajante Mam Iti Matva Bhajante Mam Iti Matva Bhajante Mam Buddha Bhava Samanvita Buddha Bhava Samanvita Buddha Bhava Samanvita. Может быть, это вот это перевод. Здесь. То, может быть, это... Пословный? Или Это. Я источник всех духовных и материальных миров.
Все исходит из меня. Мудрецы постигают эту истину, служат и поклоняются мне всем сердцем. Okay. Может быть, ему надо. Нет, нормально. Krishna's establishing here that he's the source of everything. Кришна утверждает в этом стихе, что он является источником всего прочего. So here in this verse, В этом стихе Krishna is saying, Кришна Aham, говорит Ахам, Mattah, Маттах, Mang. Мам. So there's no doubt that the principle is I. И тут нет никаких сомнений, что эти слова утверждают принцип «я». So there's a big difference between personal philosophy and impersonal И в этом philosophy. огромнейшее различие между персональной и имперсональной In философиями. impersonal philosophy, there's no I. В философии имперсоналистов не существует «я». So how they can talk about impersonal philosophy is very difficult to understand. И как говорить о персональной философии, это очень трудно для понимания. Because somebody has to speak. Потому что кто-то должен говорить. So if they say that personality, this I, is illusion, И если сказать, что личность, которая говорит «я», это иллюзия, so then who's speaking? то тогда кто же говорит? The person who's speaking is illusion, Личность, которая говорит, это иллюзия. and what he's speaking is also И illusion. то, что он говорит, значит тоже иллюзия. This is a big problem for them, И это большая проблема and they имперсоналистов. don't face that problem. И они не могут решить эту проблему. They don't even address it. Они даже не пытаются ее как-то решить. So, both Srila Prabhupada and our Gurudev, Вместе и Шила Прабхупада, и Гурудев, they emphasize они подчеркивают, that the necessity to establish this tattva gyan. необходимость установления татва-гьяны, знания об истине. First of all, to understand that there's a personality who's the source of everything. И прежде всего, чтобы понять это, нужно понять, что существует личность, которая является источником всего. And then to understand who that personality is. Дальше нужно понять, кто эта личность. It's not Shivji, Это не Шивджи, it's not even Narayana or Vishnu, это даже не Нарайна и не Вишну. it's Krishna. Это Кришна. So Krishna is the Supreme Lord. Это Кришна, Он Верховный Господь. Krishna is the source of everything. Он является источником всего. Krishna is the source of Narayana and Vishnu. Он является источником Нарайны и Вишну. Now how do we know that Krishna or Vishnu is the source of Narayana or Vishnu? Как мы можем понять то, что Кришна является источником Нарайны и Вишну? Это вопрос. В этом вопрос. Потому что Кришна имеет еще 4 There's качества. so many people say that actually Vishnu is the original and Krishna is just his playful incarnation. So why Gaudiya Vaishnavas are making some disturbance? Очень много людей утверждают, что Вишну изначальная личность Бога, а Кришна это одна из его лила аватар. Почему же тогда Вайшнавы, Гаудия Вайшнавы в особенности, причиняют так много беспокойств обществу? Why? Потому So что how can Кришна- we defend the Gaudiya Vaishnav? Conclusion. Как мы можем победить, утвердив Гаудия Вайшнавистское заключение? Потому что Кришна имеет все качества, которые обладает Вишной и Нарайной, имеет еще 4 особенных качества, которых нет ни у Вишны, ни у Нарайны. How do we know these? Вена Мадхурия, Лила Мадхурия, Паршада и Лила Мадхурия. He's a playful incarnation. This is not so important. Махарадж говорит, что можно сказать, что эти 4 качества не такие важные, они важны для Лила Аватары. Это не так важно. Why do you think Krishna playing on his flute is so important? Почему мы можем думать, что игра на флейте Кришны так важна? Что она завораживает все 3 мира. Раньше было дело, когда Вишну пытался добиться даршана Кришны. Но мы нигде не встречаем, чтобы наоборот было, чтобы Кришна хотел даршан Вишну получить. Правда. Actually, something else? Еще Is correct? это Anything else? правильный ответ. Еще что-нибудь добавить?
Everything depends on relationship. Все зависит от взаимоотношений. The ideal of life is what? Love. Что является идеалом любви? Это любовь. So Идеалом жизни – любовь. who has more love, Krishna or Narayan? У кого есть больше любви, у Кришны или у Нараяны? And how can you say that? Как вы можете утверждать, что у Кришны? Больше видов взаимоотношений, может быть, но с Нараяной где-то играют в лесу, или еще что-то с Крылом не будет. У него такая, они ему служат и немножко боятся. Отлично. Более близкие отношения. Yeah. Narayan, in Vaikuntha, there's Shantaras. У Нараяны с преданными на Вайкунхе отношения Шантарасы. This is neutral. Это нейтральные отношения. No direct personal interaction. Нету непосредственных личных взаимоотношений. Like the ground, the earth, the water. This is in Vaikuntha. This is Shantaras. Допустим, земля и вода в Вайкунхе, они находятся в отношениях к Господу в Шантарасе, нейтральных отношениях. And then there's Dasiras. Там еще также присутствует Даси-раса. So they're in mood of serving the Supreme У Lord них есть настроение служения Верховному Господу in awe and reverence. И в благоговении, почтении. But Lord Vishnu doesn't have any friends. Но у Господа Вишну нет друзей. There's no simply those who are friends with Vishnu or Narayan. Нет таких, кто могли бы просто дружить с Вишну или Нараяной. He doesn't have any parents У него нет никаких родителей. because it's understood that he's the Supreme Lord. Потому что все они понимают, что он Верховный Господь. So then how can he take birth? Тогда как он может родиться? Then how can he have parents? И какие у него могут быть тогда родители? But Krishna has parents. Но у Кришны есть родители. Of course, in the spiritual world, he doesn't take birth. Безусловно, что в духовном мире он не рождается. But Но they think that they have this strong mood of protecting and looking after the Lord. Но они всегда думают, что он родился, и у них есть очень сильное настроение защищать и помогать Господу. So if somebody thinks that I have to look after this person, Кто-то может думать так, что я позабочусь об этой личности. that person can't be the Lord. Но эта личность не может быть Богом. How can you look after the source of everything? Как можно заботиться об источнике всего сущего? It's not possible. Это невозможно. So there's no parents in Так, Vaikuntha. на Вайкунхе нет родителей. And there's no beloveds also. И нет возлюбленных. So it's limited relationship in Vaikuntha. И на Вайкунхе есть ограниченные взаимоотношения. But Krishna, he has friends, Но у Кришны есть друзья, especially in Vrindavan. в особенности во Вриндаване. They're very close friends. Они очень близки к Господу. He has picnics with them in the forest. Они совершают пикник в лесу, They're playing with him, fighting with him. играют с ним, сражаются с Господом. Nobody in Vaikuntha can fight with Narayan. На Вайкунхе никто не может сражаться с Нараяной. That's why he comes to the material world to fight with demons. С этой целью он приходит в материальный мир сражаться с демонами. Because he wants to enjoy Virya Ras, heroic Ras. Ему хочется наслаждаться героической вирья расой. So the loving relationships with Krishna are more than with Vishnu and Narayan. Так любовные взаимоотношения с Кришной намного больше, чем с Вишну или с Нараяной. And the pastimes are more wonderful. А игры его намного прекраснее. There's nothing in Vaikuntha like Rasalila. Не может быть ничего подобного на Вайкунхе, даже приблизиться к Расалиле. Lord Vishnu doesn't go out and herd the cows. Господь Вишну не отправляется пасти коров. He doesn't steal butter. Он не ворует масло. Of course, his devotees think that, oh, why? How can you worship somebody who steals? Конечно, преданные Нараяны думают, как можно кому-то поклоняться тому, кто ворует. But really, he's coming for his devotees' love. Но на самом деле он приходит за любовью своих преданных. They love it when he comes and steals the butter. И когда они любят его, он приходит и ворует их масло. It's more fun than if they just give to him. Это более заманчиво и более увлекательно, ежели бы они сами отдали ему масло. It's all his. Все принадлежит ему. So there's no question of his stealing. Не стоит вопрос о том, чтобы Господь что-то воровал. So, and then Krishna is more beautiful than Narayan. А красота Кришны намного более привлекательна, чем Нараяна. Like Nadarupa said, so Mahavishnu made an arrangement to get darshan of Krishna. Как Надарупа говорил о том, что Махавишну, он искал дарш встречи с Кришной.
But we don't hear that Krishna made any special arrangement to get darshan of Mahavishnu. Но нигде мы в Писаниях не встречали о том, чтобы сам Кришна искал даршана Махавишну. So these 4 qualities. Так, 4 качества. Oh, and then flute playing. А еще игра на флейте. It's not ordinary flute playing. Это необычная игра на флейте. All living beings in the universe stop their activities when Krishna plays his flute. Все живые существа замирают и прекращают всякую деятельность, когда Кришна начинает свою игру на флейте. Then another thing. Есть еще одни. In the Puranas it's explained that Что Пурана утверждает, что someone can chant 1,000 names of Vishnu. тот, кто повторяет 1000 имен Вишну, And if you chant 3 names of Ram, then same effect. повторит всего лишь 3 имени Рамы, будет один и тот же эффект. And 1 name of Krishna. Или одно имя Кришны. So 1,000 names Vishnu, Итак, 1000 имен 3 Вишну, names of Ram, 3 имени Рамы, 1 name of Krishna. равны одному имени Кришны. So who's most powerful? Тогда кто же могущественный, более самый могущественный из них? So these are some simple indications that actually Krishna is the source of everything. И вот эти простые указатели, они показывают на то, что Кришна является источником всего. There's a personality at the basis of everything. Есть личность, на которой все базируется. It's not that variety has appeared out of nothing Нет даже никаких вариантов того, что он появился из ничего. or arrived out of oneness, Или проявился из единства. единства. No. Variety comes from variety. Разнообразие выходит из разнообразия. So there's variety in the spiritual И world. вот такое разнообразие, оно присутствует в духовном мире. That variety is absolute and eternal. Это разнообразие, оно абсолютное и вечное. And from that variety we get the present variety that we see here in the material world. Из вот этого изначального разнообразия исходит другое разнообразие, которое мы можем здесь видеть в проявленном материальном мире. So the impersonal philosophy, Поэтому имперсональная философия, it's attractive она привлекает for somebody who's tired of material life, только для тех, кто устал просто от мирской жизни. who thinks that material life is boring, Для тех, кто думает, что difficult, painful. материальная жизнь она скучна, тяжела и болезненна. Having a personality is it's a difficult job. И иметь отношения с личностью очень тяжелые. So better get rid of everything. Об этом лучше всего мне оставить просто все. It's spiritual suicide. Это такое духовное самоубийство. And it's also ignorance. И также это влияние невежества. Because it means they're covering the actual nature of the conscious self. Потому что оно покрывает истинную природу души. This is destructive. И это разрушительно. So this destruction and ignorance, this is characteristic of tamagun. Разрушение невежества – это характеристика тамагуны. And then because they're making up their own philosophy instead of listening to genuine authorities. И вместо того, чтобы слушать истинные авторитеты, они сотворили свою собственную So this is mode философию. of passion. И вот это называется гуной страсти. So we should be clear about this. И мы должны это ясно понимать. Actually, the Vedas clearly state that Веды очень ясно утверждают, что the absolute truth is a person. абсолютная личность, абсолютная истина – это личность. Natasi karyam karanang chi vidyate, natat samaschabhya dikasti vidyate. Как? Sabhavik jnana bhakriyacha. The Supreme Personality, there's nothing greater than Him, there's nothing equal. Нет никого равного или более великого, чем Верховная Личность. Parashi Shakti Vividhaiva Shruyate. The Supreme has many energies. У Верховного есть множество энергий. So if you've got the Supreme and you've got the energies of the Supreme, then we can't say that that is oneness. И если существует Всевышний и существует Его энергия, мы не можем сказать, что все едино. Who has energy? Кто имеет энергию? Person. Личность. Person. So then, Мы переходим next verse. к следующему стиху. Бхагавад-гита 10.9. Микрофон можно? Маччита, Матчита, мад, мат, гата, гата, прана, прана, маччита, мад, гата, прана, матчита, гата, прана, маччита, мад, гата, прана, матчита, гата, прана,
Machchita madgata prana. Machchita madgata prana. Bodhayantah. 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 Parasparam. Parasparam. Bodhayantah parasparam. Bodhayantah parasparam. Katayantascha. Katayantascha. Mang. Mang. Nityang. Nityam. Katayantascha mang nityang. Katayantascha mang nityam. Tushyanticha. Tushyanticha. Ramanticha. Ramanticha. Tushyanticha. Ramanticha. Tushyanticha. Ramanticha. Okay. А вы можете вот так чуть-чуть? Сюда. Ну, хорошо. Machchita madgata prana. Machchita madgata prana. Machchita madgata prana. Machchita madgata prana. Bodhayantah parasparam. Bodhayantah parasparam. Bodhayantah parasparam. Bodhayantah parasparam. Bodhayantah parasparam. Bodhayantah parasparam. Katayantascha. Katayantascha. Katayantascha mang nityang. Katayantascha mam nityam. Katayantascha mang nityang. Katayantascha nityam. Tushyanticha ramanticha. Tushyanticha ramanticha. Tushyanticha ramanticha. Tushyanticha ramanticha. Перевод. Все мысли моих чистых преданных поглощены мной, и вся их жизнь посвящена мне. Всегда делясь друг с другом знанием и беседуя обо мне, они испытывают огромное удовлетворение и блаженство. So, here, Krishna is explaining the characteristics of pure devotees. Здесь Кришна объясняет характеристики чистых преданных и качества. The thoughts of the pure devotees dwell in Krishna. Все мысли чистых преданных сосредоточены на Кришне. This means that they're very advanced devotees. Это значит то, что они очень продвинуты преданные. Because only very advanced devotees can be absorbed in thoughts of Krishna. Только очень продвинутый преданный может постоянно быть погружен мыслями в Кришну. Otherwise, you think of Krishna and then something else comes. В противном случае он только начинает думать о Кришне, что-то еще приходит в его ум. Why is this? Почему так происходит? Why do we become diverted from Krishna? Why? Почему мы отвлекаемся от Кришны? Много желаний. Yes? Many anarthas, yeah. Many desires. Много желаний, анархии. What is anartha? Что такое анарха? То, что нежелательно. Грязь, которая покрывает, как самскары, впечатления, которые Okay. лучше их ничего не знаю. Артха, то, что благоприятно, анарха, это противоположно. Okay. Why else we're distracted? Почему мы еще сбиваемся? Еще не ощутили вкуса этого полностью. Почему? We'll go where we belong, Мы направляемся туда, к чему мы принадлежим. where we think we belong. О том, что мы думаем, мы этому принадлежим. Home sweet home. Дом, он всегда сладок. Means we want to be with people who accept us as ours. We want to be, I like my house, my favorite chair, my plate. Мы стремимся туда, где люди понимают и принимают нас. Мы хотим возвращаться к себе домой, где есть мой дом, мой стул, мое удобное место. So why don't we think about Krishna? Почему мы не думаем о Кришне? Because we don't think we belong there. Потому что мы не думаем, что мы принадлежим Ему. Or rather, we think we belong somewhere else. Или мы думаем по-другому, что мы принадлежим чему-то I еще. belong in this body. Я принадлежу этому телу. I belong in the situation around the body. Я принадлежу тем ситуациям, которые складываются вокруг этого тела. My friends, Мои друзья, my enemies, мои враги, my pleasure, мои удовольствия, my problems. мои проблемы. So the mind constantly goes where we think we belong.
И ум постоянно направляется туда, к чему он думает, он принадлежит. And that's why we don't think of Krishna very often. И поэтому мы не очень часто думаем о Кришне. So we need to think that we belong with Krishna. И поэтому нам есть необходимость в том, чтобы думать, что я принадлежу Кришне. And that's very difficult because Krishna is abstract. Это очень трудно, потому что Кришна для нас сейчас So абстрактно. how can we get past this problem? Как нам решить такую проблему? When we think we belong with somebody here in this world Если мы думаем, что мы принадлежим кому-то в этом мире, who really belongs with Krishna, кто на самом деле уже принадлежит Кришне, then we become part of Krishna's family. тогда мы станем частью семьи Кришны. So that's why it's important to associate with devotees. В этом и есть важность общения с преданными. It's important for us to associate with devotees. Очень важно для нас общаться с преданными. And it's important for devotees to make people feel that they belong. А для преданных важно, чтобы просто люди они начинали чувствовать, что они принадлежат Господу. My Guru Maharaj said, we are coming together in families of Krishna. Мой Гуру Махарадж говорил, что мы отправимся вместе в семью Кришны. And our relationships are based on love and trust. А наши взаимоотношения, они основаны на любви и доверии. So if we have a situation like that, then we can think, oh, you feel comfortable. И если мы будем находиться в такой ситуации, то мы почувствуем себя комфортно. I feel I belong with these people. Потому что мы будем чувствовать, что я принадлежу This is этим my людям. place. Это мое место. So then we're with Krishna. Тогда мы будем с Кришной. And more we'll think about our service and then about Krishna. Когда мы больше и больше будем думать о нашем служении и о Кришне. At first we think, I'm doing this service. Сначала мы думаем, я делаю это служение. So our mind's still in this material world. Но я продолжаю думать о том, что я принадлежу, нахожусь в этом материальном But мире. still there's some relationship with Krishna. Но уже начинают проявляться какие-то отношения с But Кришной. then later on we'll directly think about Krishna. Но когда позже пройдет время, и мы устоимся в этом, то будем непосредственно думать о Кришне. So this is an advanced stage, and that's described here. И это довольно продвинутый уровень, который описывается в этом стихе. Like in the key verse of Bhagavad Gita. Это как ключевой стих Manmana bhavamad bhakto madhyaji magnamaskara. Бхагавад-гиты. Manmana. Маммана. Absorb your mind in me. Погрузи свой ум в меня. We can't do that before bhav. Мы не можем этого делать до уровня Бхава. To some extent, but not completely. Может, какие-то там есть попытки, но не Even полные. not completely, even not substantially. Это даже не то, что полностью, даже нет какой-то там очень сильного, скажем, такого. Maggata prana. Devotees only live for Krishna. Преданные живут только для Кришны. Everything is dedicated to Krishna's service. Все, что у них есть, они посвящают служению Кришне. And then bodhayantak parasparam. Теперь выдаем так по-распорам. Katayantascha mam nityam. They're always talking to each other about Krishna. Они всегда говорят друг с другом о Кришне. And then what's the result? И что в результате этого получается? Tushyanticha, ramanticha. Tushyanti means they become very satisfied. Тушьянти значит, что они становятся очень удовлетворенными. Like if somebody eats nice prasada. Если кто-то ест вкусный просад, Tushyanti, okay, I будет feel тушьянти, satisfied. удовлетворение. And then ramanticha. И после этого приходит They're роман. very happy also. Они становятся очень счастливыми. So tushyanticha, ramanticha. Then Srila Gurudev is explaining. Дальше в объяснениях Шилы Гурудева. Ой, мышка можно. Srila Gurudev is explaining that this shows that Он объясняет, что это показывает на то, что the most important processes which are described here, самый важный процесс, который описывается здесь, Shravanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam. Шраванам, Киртанам, Вишну Смаранам. Specifically, these processes are described here. Особенности этот процесс описывается здесь. The devotees are Shravanam, first of all, they're hearing from one another. Прежде всего слушают Шраванам, когда преданные слушают друг от друга Кришну. And then they're talking with each other. Дальше они начинают Киртанам. Киртанам говорить друг с другом. And their minds are absorbed in Krishna. И в результате таких разговоров ум погружается в Кришну с Мараном. Suppose two people are remembering Krishna. Например, два человека помнят о Кришне. So one says something about Krishna. Один что-то сказал о Кришне, And then the other one becomes more absorbed. а другой еще больше в это погрузился. And then he says something about his realization. Потом он поделился своей реализацией. And then the other one becomes also more absorbed. И первый тоже больше погрузился благодаря такому общению. So then they become more and more
Таким absorbed. образом они глубже и глубже And happy. погружаются, становятся более счастливыми, погруженными. So these devotees in the sadhana stage, they feel very happy Преданные, которые стоят на уровне садханы, они становятся очень счастливыми. when they're engaged like this, Когда они заняты вот таким because образом. it's very pleasant. Потому что это очень приятно. Chanting Hare Krishna, Повторять Хари hearing Кришну, about Krishna, слушать о Кришне, discussing Krishna's pastimes. обсуждать лилы Кришны. Krishna means Guru, Gaura, Radha Krishna. Кришна Everything. значит гуру, гаура, Рада Кришна. Все Then they're very включают happy. это понятие. Тогда преданные становятся счастливыми. And in the perfect state, А на совершенном уровне. they're not struggling to become purified so that they can remember Krishna. Им не нужно прилагать усилий, чтобы очиститься и помнить о Кришне. Automatically they're remembering. Они постоянно автоматически помнят о They're нем. discussing Krishna's И pastimes. они постоянно обсуждают And подход more and к more Кришне. pastimes coming in their И hearts. все больше и больше игр открывается в их сердцах. So, Srila Gurudev explains Шрила Гурудева он объясняет, that my devotees, they can't, much Madgata Prana, they can't live without me. мой преданный, он не может жить без меня. Like yesterday, we were discussing this verse by Srila Raghunath Das Goswami. Как вчера мы обсуждали стих, написанный Шрилой Рагунатхадасом Госвами. Tavaivasmi, Najivami Tvayavina. I'm yours, I Я can't твой, live я не without могу you. жить без тебя. On the one hand, it means that they don't want to live without Krishna. С одной стороны, это означает, что они не хотят жить без Кришны. And then also they realize that А также они реализовали, что if I'm living without Krishna, that's not real life. если я живу без Кришны, то это на самом деле это не жизнь. I'm just being pulled around by the material modes. Меня просто носит туда-сюда материальные гуны. So that's not real life. Но это не настоящая жизнь. But when I'm remembering Krishna, when I'm serving Но Krishna, когда я помню о Кришне, когда служу Ему, when I'm engaged in kirtan, когда я занят в киртане, oh, then I feel alive. тогда я чувствую, что я And живу. actually that's life. И на самом деле это и есть жизнь. Then text 10. Теперь мы переходим к Бхагавад-гита 10.10. Tesham Тешам satata сатата yuktanam юктанам Tesham satata yuktanam тешам сататам юктанам Tesham satata yuktanam тешам сатата юктанам Tesham satata yuktanam тешам сатата юктанам Bhajitam бхаджатам Priti прити Purvakam пурвакам Bhajitam Priti Purvakam бхаджатам прити пурвакам Bhajitam Priti Purvakam бхаджатам прити пурвакам Bhajitam Priti Purvakam бхаджатам прити пурвакам Tadami дадами Buddhi будхи Yogam йогам Tang там Tadami Buddhi Yogam Tang дадами будхи йогам там Tadami Buddhi Yogam Tang дадами будхи йогам там Tadami Buddhi Yogam Tang дадами будхи йогам там Yena ена Mam ма Upayanti упаянти Te те Yena Mam Upayanti Te ена мам упаянти те Yena Mam Upayanti Te ена мам упаянти те. Перевод. Тот, кто постоянно служит мне с любовью и преданностью, я наделяю разумом, который помогает им прийти ко мне. So here, Tadami Buddhi Yogam Tang. I'll give Buddhi Yoga. Я даю будхи-йогу, разум, тем, кто... That means real intelligence. Это значит истинный разум. Buddhi means intelligence. Будхи значит разум. And Buddhi Yoga means the intelligence that comes from yoga. Будхи-йога означает, что разум, который идет из йоги, из Means связи. from being linked with Krishna. Это значит быть связанным с Кришной. Here in the material world also there's Buddhi. В этом материальном мире есть свое будхи,
свой разум. Buddhi is it controls the mind. Будхи — это сила, которая может контролировать ум. So it's one of the 8 material elements of this world. Это один из 8 элементов этого материального мира. Bhumya apa nalo vayu kam mana buddhirevacha. There's earth, water, fire, air, ether. Земля, вода, огонь, воздух, эфир. Mind, intelligence, and false ego. Ум, разум, ложное эго. These are the 8 elements that make up the material world. Эти 8 элементов составляют материальный мир. So each of them has, it's not like the modern scientists are thinking about stuff, like things. Это не так, как материалистическая наука думает о вещах, предметах. So for example, here we've got a computer, we've got 2 video cameras, Вот, например, перед нами сейчас мы можем видеть компьютер, 2 we've got видеокамеры, the studio lights, студийный свет, there's 6 bodies in this room, 6 тел, находящихся в этой комнате, all different things. и много других вещей. But what do they have in common? Но что имеет основу это? Это вопрос. What do they have in common? Сознание. Сознание. Материя. Из чего это состоит, да? Из Из чего состоит материя? What do they have in common? Элемент земля. Из Земля, элемент. элементов. In what sense, element? Энергия. In what sense, земля? Ну, в чем суть Земли? Из чего состоит Это Земля? самое грубое уровень материального. In Srimad Bhagavatam, it's explained actually what is earth, bhumya. В Шримад Бхагаватам объясняется, что такое Земля. So it explains the elements not by substances, Это объяснение элементов, а не субстанции. but by function. И описание идет, объясняется функция. So the specific characteristic of earth is that it has permanent form. И особенная характеристика Земли в том, что у нее есть постоянная форма. So the video camera, the computer, the lights, the bodies also, they have permanent form. Все вот эти вещи, перечисленные, компьютер, камеры, свет и тела, они имеют постоянную форму. That's bhumi, that element. Это качество Земли. And then apa means that there's liquidity, fluidity. Апа значит то, что течет, жидкость. Studio lights are not fluid, Свет не может течь, but this body's fluid. но тело может, There's a lot of blood here for one thing. потому что есть очень много крови в нем. But another thing, even though the bones are solid, still it can change shape. Bones are solid. Хотя кости твердые, But like this stool is solid. ну, допустим, стул он твердый, It can't change shape. он не может изменить форму. But human beings have invented machines, Но человеческое существо такая машина, even though they're solid, хотя она и still твердая, they can change shape. тем не менее она может изменять какую-то форму. And the human body, before human beings invented machines, the human body is already made like that. И до того, как еще люди изобрели какие-то машины, уже до этого человеческое тело оно могло трансформироваться. Because there's joints here, Потому что есть суставы. so we can do all sorts of И things. благодаря этим суставам мы можем изгибать руки, другие. And then fire means energy. Огонь значит энергия. Air means movement. Воздух значит движение. And ether means Эфир значит space. пространство. So these 5 elements. И вот такие 5 элементов. Then mind Теперь ум, chooses and accepts. он что-то принимает, Chooses and rejects. что-то отвергает. I like this, I don't like that. Это мне нравится, это мне не нравится. And then intelligence guides the mind. А разум управляет умом. A small child sees a razor blade А маленький мальчик может видеть порез. and it's shiny. И Shiny, sweated. кровь. Stenok. No, stenok. He sees razor. А он видит бритву, и он видит, что она блестит. Oh, very interesting. И ему кажется это очень интересно, Because no intelligence. потому что у него нет разума. But the parent has more intelligence. Но у родителей больше разума. So the parent says, no, I'll give you something else instead. Но родители ему говорят, нет, не играйся с станком, я дам тебе что-то другое. So the parent is helping the child to get more intelligence. И поэтому родители помогают ребенку стать более разумным. In this way, buddhi is controlling the mind. Поэтому будхи он контролирует ум, разум контролирует ум. And then false ego Теперь ложное эго. means I am this body. Я отождествляю себя с этим телом.
The spirit soul is alive. Духовная душа — это жизнь. Body is dead. Тело есть смерть. Body is continually changing. Тело постоянно изменяется. So this I doesn't change. Но вот это я внутреннее, оно никогда Still не... I think I'm this body. Я всегда думаю, что я, тем не менее, я думаю, что я... Still I identify with the И mind. начинаю себя отождествлять со своим умом. This is false ego. Это ложное эго. Sometimes people think false ego means I'm very proud. Иногда люди думают, что ложное эго — это когда я очень гордый. But supposing somebody is very depressed. Ну, например, кто-то в очень депрессивном состоянии. Like somebody may think, oh, I'm Ukrainian. It would be better if I was American or British. Кто-то думает, Suppose. я украинец, например, и было бы лучше намного, если бы я был британцем или американцем. I'm only Ukrainian. Но я только украинец. This is also false ego. Это тоже ложное эго. I'm not Ukrainian. I'm not British. I'm not Russian. Я не украинец, не американец, не русский. I'm spirit soul. Я духовная душа. Now, this body was born in Britain. Это тело сейчас родилось в Британии. But I'm sure that sometime in the past, as spirit soul, I took birth in Russia. Но я уверен в том, что я как духовная душа несколько жизней назад рождался в России. So the soul is neither British nor Russian nor Ukrainian. Душа, она не русская, не американская, не английская, не какая-то еще. It's not male, not female. Она не мужчина, не женщина. But when we sit in this body, Но когда мы находимся в этом теле, then we get this idea that, oh, к нам приходит эта I'm a идея, young Russian girl, я молодая, юная русская девушка. or I'm a middle-aged Ukrainian man. Или я среднего возраста мужчина Украины. Under the spell of the body, И это все связано с телом. this is false ego. Вот это ложное эго. So when the soul engages in service to Krishna, Когда душа она занята в служении Кришны, then automatically we begin to develop spiritual intelligence. автоматически мы будем развивать свой духовный And that's what разум. Krishna is talking about here. И вот здесь как раз Кришна говорит об этом. Buddhi yoga. Будхи-йога. Yena mam upayanti te, by which they can come to me. Я даю разум, как прийти ко мне. So, the question may arise, how can devotees get realization of Krishna? Возникает вопрос, как могут преданные получить реализацию Кришны. So devotees, they're beyond the material modes. Потому что преданные, они за пределами материальных гун. But how can they actually get linked with Krishna? Ну как мне установить связь с Кришной? Krishna says, I give them. Кришна говорит, я им даю. I give that transcendental knowledge. Я даю это трансцендентное He's знание. personally looking after us. Он лично смотрит, наблюдает за нами. As super soul, А сверхдуша, Krishna is directing our movements. Кришна управляет нашими движениями. Whatever the person wants, Чего бы личность не хотела, Krishna fulfills those desires. Кришна исполняет ее Even желания. they may not be good. Может быть, они не Anyway, очень he хорошие, gives. и тем не менее Кришна дает. But when somebody wants to come to God, Но если кто-то хочет прийти к Богу, then he gets better guidance. тогда он ему дает более хорошее наставление. And when he comes into association with pure А devotees, когда он попадает в общение с чистыми преданными, then Krishna personally gives this intelligence. Кришна лично дает такой разум. Dadami buddhi yogam tam. Krishna is personally giving. Кришна лично дает такой разум. We can only understand Krishna by his mercy. Мы можем понять Кришну только благодаря Его милости. Tashi Krishna namadina bhave grahya mindari. Seva mukhe hi jivado. But one who serves Krishna, Тот, кто служит Кришне, Krishna won't appear in our material mind, senses. Кришна не обращает внимания на материальную ум. But if one serves Krishna with love, Но тот, кто служит Кришне с любовью, then seva mukhe hi jivado. Svayameva svaratyadaha. He himself will appear. он сам проявится. He wants to. Он хочет Actually, этого. Krishna's so kind. Кришна так добр. He's not, oh, all right. Krishna's not like that. Кришна не судья там. Oh, if you insist, all right, I'm busy, but okay. Не так, что я сейчас занят, там помогает, ну ладно. He's eager. Нет, у него есть самого жадность к этому, стремление.
He wants to play with his devotees. Он хочет играть со своими He wants to преданными. be with them. Он хочет быть с He ними. wants to receive their love and he wants to give his Он love. хочет принимать их любовь и отдавать им свою любовь. He's very kind. Он Krishna is очень very добрый. kind. Кришна очень добрый. Any kindness or any love that we receive in this world is actually coming from Krishna. Любую любовь или доброту, которую мы получили в этом мире, она исходит на самом деле от Кришны. How do we know? Как мы можем это понять? Because when we meet with his pure devotees, they're the most kind and the most loving. Потому что когда мы встретимся с чистым преданным Кришной, мы поймем, что он самый добрый и самый любящий. They have nothing material to gain from us. Потому что у них нет никаких желаний материальных от нас. My Guru Maharaj, he lived in Vrindavan. Мой Гуру Махарадж, он жил во He Вриндаване, was very happy. и он был там очень счастлив. But he went to America. Но тем не менее он отправился в Америку. There was so much trouble for him. И там было так много трудностей для него. So why did he go? Зачем же он тогда To отправился? collect a few dollars? Чтобы насобирать несколько долларов. He was already happy, Он уже- completely absorbed in Он уже был nectar. полностью счастлив, полностью погружен в нектар во So why врач. did he have to go? Зачем же он тогда отправлялся? Only because his spiritual master had instructed him, you go and give mercy to the fallen conditioned souls. Только потому, что его духовный учитель дал ему наставление, что отправляйся туда и раздай свою милость обусловленным душам. So all that's coming from Krishna. Вся эта доброта приходит от Кришны. And we can experience when we associate with his И devotees. мы можем на собственном опыте получить эту реализацию, когда будем общаться с его чистыми преданными. Questions? Вопросы? Ну, скажи, душа, она не мужчина, не женщина, да? А вот, ну, когда в духовном мире у нас когда будут духовные тела, но как бы мы все равно будем отождествлять, я не мужчина, не женщина, или как? Это же уже не можно, наверное, быть. Йога-майя настроение. You can say in Russian. Repeat. Мы задали вопрос о том, что душа, как Махарадж говорит здесь, что она не мужчина, не женщина в этом мире, но вопрос, когда попадает душа в духовный мир, там она отождествляет себя с какой-то формой мужчины или женщины, или она продолжает считать себя не мужчиной, не женщиной. It's not male or female like here. В духовном мире нет таких понятий мужчины и женщины, как здесь в материальном мире. In this material world, male and female, they interact in a particular way. Здесь, в этом материальном мире, мужчина и женщина, они взаимодействуют определенным образом. Like there's a particular biological difference. Так как у них есть биологические различия. But in the spiritual world, there's no biological difference. Но в духовном мире нет биологических различий. Their interactions are completely different. Их взаимодействия полностью отличаются от этих. So yes, beautiful young girls, Да, прекрасная девушка. but it's not female like females here. Но она не такая девушка, как девушка здесь. Or beautiful young boys, Или прекрасный молодой but человек. they're not male like male Но here. он не мужчина, как мужчина в этом мире. But this female, the female body here, or the male body here, they're replica or reflection of those bodies. Можно сказать о том, что мужчина и женщина здесь, они просто являются отражением тех тел, которые есть в духовном мире. Subtle question. Это очень тонкий вопрос. Еще вопрос. Получается, я читал, что изначально было всеобщее ложное эго, всеобщий разум и всеобщий ум, а потом он уже начал дробиться, и рядом с каждой душой получается вот эти частички. Эго, разум и ум. Кто это сказал? Ну, я так читал, я так понял. Это, по-моему, От кого? по-моему, Джайва Дхарма. По-моему, я читал, я так понял. Возможно, я неправильно понял, я просто хочу уточнить это. В начале? Да. В начале чего? Ну, вначале, как получается, при создании материального мира, там Совокупность Махаттатвы. Совокупность Махаттатвы. Ну, как будто есть океан ума.
then it's like mind is a substance. Это подобно как ум там находится, он подобен субстанции. And then you get a soul, and then bits of this mind substance gather around the soul. И тогда вот это, когда появляется душа, ее как бы поливают вот такой субстанцией, покрывают этой субстанцией ума. No, we've never heard like this. Я такого никогда не слышал. When the living entity rejects Krishna Когда живое существо отвергает Кришну and accepts material existence, и принимает мирское существование, then Krishna arranges that he gets a subtle mind and intelligence and false ego. устраивает так, чтобы у души появилось тонкое тело, ум, разум и ложное эго. And that way he can try and control and enjoy this material world. И благодаря вот этому тонкому телу душа начинает пытаться контролировать и наслаждаться материальным миром. So in the Vedic idea, the elements as functions are not substance stuff. Ведическая идея устройства мира такая, что субстанция и элементы, они функции, не как они функциональны. Они не вещество, они функциональны. То есть любой элемент имеет какие-то качества. Это не просто мертвый какой-то кусок, не имеющий никаких качеств. When we chant Hare Krishna, когда мы повторяем Харе Кришна, and by chanting we become absorbed in holy name, когда благодаря повторению мы глубже и глубже погружаемся в святое имя, then we can begin to understand what it means to be with mind and be without mind. Тогда нам приходит понимание различия того, чтобы быть на платформе ума или быть как бы сойти с этой платформы. Otherwise we can't really understand. Иначе, на самом деле, сколько бы мы ни пытались объяснить это логически, мы не сможем это все равно понять. How can we think what it's like to have a mind or not have a mind? Как мы можем думать, там, есть ли ум или нет ума? Because when we think, that's also thoughts. Если мы думаем, это тоже уже мысли. So that's the mind. И значит, это уже есть ум. So to understand the mind, Чтобы понять ум, we have to go beyond the mind. нам нужно подняться на платформу выше ума. So when we can become established in our spiritual mind, then we can understand what the material mind is. И только утвердившись на платформе духовного ума, можно понять, что такое мирской ум. But as long as we identify with the material mind, Но до тех пор, пока мы отождествляемся с мирским умом, we can't understand what the spiritual mind мы is. не можем понять, что такое духовный мир, духовный ум. Like somebody is watching television. Например, кто-то смотрит телевизор, Man мужчина, is watching television. сидит перед телевизором, And his wife says, "What do you want for dinner?" а его жена спрашивает, что хочешь на ужин. His mind just can't think about dinner. He can only think about Он не television. может даже Hey, оторваться. this football. Он думает, отстань, там футбол, я ни о чем другом не могу думать. I can't think about dinner. Я не могу сейчас думать об ужине. Because he's so linked with the television Потому что он полностью влился в этот телевизор that he can't think of anything outside. и не может думать ни о чем другом. So similarly, when we're linked with the mind, И вот так, когда мы соединяемся со своим умом, we can't understand what it's like to be without the со mind. своим умом мы не можем понять то, что находится за пределами этого ума. То есть ум, если материальный, разум материальный, то есть то, что соприкасается с абсолютом, тоже становится абсолютным. Ум, если соприкасается с абсолютом, он тоже превращается, трансформируется в духовный ум. Так я понимаю? Есть духовный ум. Духовный ум уже есть. Because devotees, they're absorbed in thoughts of Krishna. Так как преданные не погружены в мысли о Кришне, So that's spiritual mind. это духовный ум. And they're thinking how they can serve Krishna. И они думают о том, как служить Кришне. So that's spiritual intelligence. Это духовный разум. The material mind Мирской ум and the material и intelligence мирской разум, is separate from the body. они отличны от тела. When the body dies, Когда грубое тело умирает, the living entity goes on with the subtle body. живое существо выходит с тонким телом. But in the spiritual world, А в духовном мире the body is simply desire to serve Krishna, and that's all. душа, она единственное, чего желает, это служить Кришне, больше ничего нет. So there's no separation between the spiritual body and the spiritual mind and the spiritual intelligence. Нету разлуки или разницы между
духовным телом, умом, разумом и прочим. Нет разделения. Нет как отличия. Окей? Что-то. 11 стих. Да. Следующий стих. Микрофон можно. Тешам эва анукампартам Tesham evanukampartam Tesham evanukampartam Tesham evanukampartam Tesham evanukampartam Tesham evanukampartam Tesham evanukampartam Aham Agyana Jam Tamaha Aham Agyana Jam Tamaha Aham Agyana Jam Tamaha Nashayami Atma Bhava Sto Nashayamyatma Bhava Sto Nashayamyatma Bhavasto Jnana Dipena Bhashvata Jnana Dipena Bhashvata Jnana Dipena Bhashvata Tesham evamakampartam Aham agyana jam tamaha Nashayamyatma bhavastho Jnana dipena bhashvata Это тоже прежде санскрит, а все повторяет, тогда русский, а все повторяет. Тешам эванукампартам Тешам эванукампартам. Русский. Здесь. Пословный перевод. Да. Понял. Тешам их. Эва безусловно. Анукампа артхам, чтобы оказать особую милость. Ахам я. Аджнана дхям порожденному неведением. Тамаха тьму. Нишаям рассеивая. Атмабхава в их сердцах. Стага находящийся. Джнана знание. Дипена светильником. Васвата ярким. Желая оказать им особую милость, я, находящийся в их сердцах, рассеиваю царящую там тьму неведения светочем знания. Arjuna can ask Арджуна мог спросить, that only somebody who has real knowledge can understand you. только тот, кто имеет истинное знание, может понять тебя. So then one has to get vidya, knowledge. Кому-то нужно иметь знание, видео. But then the question arises, how do you get knowledge? Но возникает вопрос, как получить такое знание? Is it possible for anyone other than Krishna's devotees to get knowledge? Возможно ли кому-нибудь, кроме преданных Кришны, получить такое знание? Is it possible for mental speculators Возможно ли такое знание для спекулятивных or mystic yogis для йога, мистиков, to get knowledge of Krishna? получить знание о Кришне? No.
Нет. Like supposing somebody's living in a building. Вот представьте, что кто-то живет в здании, So somebody can examine the building, и кто-то может проверять это but здание. that doesn't tell you about the person who's living in the building. Но это никак ему ничего не расскажет ему о той личности, которая живет в Even здании. you can take photographs of the person, Даже если он будет фотографировать эту личность, but it doesn't tell you what he's thinking. но он никогда не поймет, о чем эта личность думает. So Krishna doesn't make himself open to anyone except his devotees. Кришна не позволяет понять себя никому, кроме его преданных, He's a person. потому что он личность. So then Krishna says, I personally give this knowledge to my В devotees. этом стихе Кришна говорит, что я сам лично даю знания о себе своим преданным. I enter the core of their hearts, Я нахожусь в уголке их сердец, and I dispel the darkness in their hearts. и я уничтожаю тьму в их сердцах. And the knowledge that they get, И то знание, которое они получают, it's not just ordinary knowledge. это не какое-то обычное Oh, знание. I know about Krishna. О, я что-то знаю о Кришне. It comes from bhakti. Это исходит из бхакти. Like in Bhagavad Gita, Krishna says, Raja Vidya Rajaguyam. Как в Бхагавад-гите Кришна говорит, Раджавидья, Раджавидья. Raja Vidya means it's the king of knowledge. Раджавидья значит, что я царь всего If знания. somebody is actually practicing bhakti, then automatically they have full knowledge. Если кто-то начинает искренне практиковать бхакти, автоматически к нему приходит все знание. So it's this particular knowledge И вот это особенное знание, that I dispel the darkness in their hearts. которым я рассеиваю тьму в сердцах. I personally give them what they require. Я лично даю им все то, что им нужно. They need knowledge, so I give them that Им нужно knowledge. знание, я даю знание. Like, yoga kshemang vahamyaham. Krishna says that I carry what they need and I preserve, I give them what they need and I preserve what they have. Кришна говорит, я даю им все, что им необходимо, и сохраняю все, что у них есть. Yoga kshema vahamyaham. He personally takes care of his devotees. Он лично заботится о своих преданных. So part of their needs is this knowledge of Krishna. И часть потребностей человека есть знание о Кришне. So nobody else can get this knowledge. Никто другой не может дать это знание. And those who are actually practicing bhakti, they cannot be in ignorance. А тот, кто практикует истинную бхакти, тот не может находиться под влиянием невежества. So some people think that if we deny things in this material world, then we can find real knowledge. И кто-то думает, если мы преодолеем, отвергнем мирские вещи, мы постигнем истинное знание. Not this, not this, not this, not this. Мы скажем, не это, не то, не это. But who is that person who's going not this, not this, not this, not this? Кто-то личность, которая говорит, не это, не то, не это. That process can't find that real person. И вот это такой процесс, он не даст возможности найти истинную личность. But that comes by love. Но это понимание приходит через любовь. When we more and more become focused on Krishna Чем больше мы фокусируемся на Кришне and choose Krishna rather than worldly things, и выбираем, что Кришна для нас намного важнее, чем мирские вещи, then we're getting positive knowledge. тогда к нам приходит позитивное знание. And that's what's required. И вот это то, что требуется. So bhakti is not about removing the negative. Бхакти — это не то, что мы просто убираем негативную сторону It's своей about жизни. accepting the positive, Бхакти больше сосредоточено на принятии позитива. and then the negatives leave. И тогда негатив уходит. Of course, we also have to get rid of negative, Но нам также нужно пренебрегать негативом. but that's not the main substance. Но это не самое It's not the главное. main process. Это не самый главный процесс нашей практики. So, these 4 shlokas of Bhagavad И Gita, вот так эти 4 шлока из Бхагавад-гиты, they're like the essence of Bhagavad Gita. они являются как бы сутью всей Бхагавад-гиты. Krishna's personally explaining the nature of Ananya Bhakti to Arjuna. Кришна лично объясняет о форме анани, чистой бхакти, анани бхакти, однонаправленной бхакти на Кришне. So when somebody first of all accepts that Krishna is the source of everything, Тот, кто прежде всего принимает то, что Кришна является сутью, источником всего, like in the first of these verses, как в первом стихе мы уже читали, and then becomes completely absorbed in bhakti to и Krishna, он полностью погружается в бхакти к Кришне, then тогда Krishna gives the knowledge. Кришна дает знание такому человеку.
And he not only gives knowledge, but he also destroys all ignorance. Он не только дает ему знания, но и разрушает все его невежество. So it's a perfect process. И это совершенный процесс. Any questions? Any points? Вопросы, дополнения? Хорошо. У меня вопрос. А душа, она же изначально, она знает уже Кришну. Она обладает знаниями, да? О Кришне. In the beginning. Что значит? В начале. Не, изначально вообще. Вот, Изначально что значит? изначально, жива, она же не рождается, не рождалась и никуда не уходит. Но она, когда она не покрыта, да, когда не покрыта анархами, она уже знает, что такое Кришна. Знаете, очень трудно понимать состояние души до того, что До того, как она попадает в материальный мир, она изначально до того. она обладает. Надо понимать, мы не можем понимать на самом деле процесс, чем пришли сюда. Был момент выбора. А мы выбрали в материальном мире. Крутой. Вот. Сразу погружаемся материально. А до этого, с одной стороны, есть выбор, поэтому до некоторой степени, да, есть что-то, ощущение или что-то, видение и материи, и Кришны. Но мы не можем говорить в это время, что у нас есть знание Кришны, потому что, если было бы полное знание Кришны, мы бы по-другому выбирали. Говорится, что в это время, это до времени, в этом пункте, скажем, нет духовной силы. Мы не можем понимать состояние души в это время. Просто. Как не можем понимать до того, что погружаемся, до того, что повторяемся от времени, до того, что отождествляем себя как душа, вместо того отождествлять себя как тело и как ум. На самом деле мы не можем понимать вот эти вопросы. У нас нет такого опыта, просто нечем сравнить. Ум работает опытом, у нас нет опыта. А даже на самом деле мы даже не можем спрашивать вот эти вопросы правильно. Потому что то, что стараемся понимать, это уже там вопросы. Душа имеет знание Кришны. Но что это такое душа? А что это такое знание Кришны? Говорится, она Саччитананда, душа, да? Замечательно. Есть стих. Нитья Сибавася Пракачан Хридисаджита. Вчера говорили об этом стихе. Да, Нитья Сибавася. Вот это бхав, любовь к Кришне, это нитья, значит, вечное совершенство. У кого-то, у нас есть потенциал для этого. Саччитананда, да, по природе Саччитананда, но вот это Саччитананда, это работает сейчас по-другому. Вы приводили хороший пример, когда ребенок ходить, он еще не ходит. Есть потенциал ходить, но он еще не ходит. Чтобы этот потенциал развить, ему нужно делать постоянные усилия. Без этих усилий он никогда не будет ходить. Хотя потенциально он может ходить. А вот эта способность, есть потенциал идти, а есть способность идти. Даже у нас есть потенциал, тем не менее, вот эта способность идти не появляется до того, что общаемся с тем, которые идут. Например, есть дети, которые не общались с взрослыми, адекватными взрослыми. Они не идут, не говорят. Есть у них потенциал, а когда они начинают общаться с нормальными, адекватными людьми, тогда они тоже
идут, говорят, как нормально, адекватно. Аналогичным образом, до того, что общаемся с преданными, то даже у нас есть потенциал для саччирананда. Этот потенциал не проявлен. Можно, ну, я как я понимаю, я просто хочу узнать, правильно ли я понимаю, поскольку душа это татастха, энергия, она не знает ни о Кришне, ни о материальном. И тогда у нее появляется выбор, либо туда, либо туда. И как только она соприкасается либо с Кришной, либо с материальным, тогда она уже точно понимает, что есть что. То есть изначально она не знает, что Кришна и что материя. Ну, возможно такое? могли бы думать так. Но сейчас Знание душа божества- постоянно таташта. Таташта значит или то, или то. Зависим от кого-то, от чего-то. Поэтому будем покрыты чем-то. Покрыты материей или покрыты духовностью. Сейчас задача поменять покрытие. Ну да. То ли тефлоново. Другие вопросы или пункты? Что-то делится? Перерыв будет, наверное. Хари Кришна. Дай го премнанди. Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Анитай Гаура, Хари Бол, Хари Бол, Хари Бол, Хари Бол. Витай Гор, Хари Бол, Хари Бол, Хари Бол, Витай Гор, Хари Бол. Дай го премнанди. А важность четырехшлоки, ну это с позиции татвы, она самая важная 4 стиха. С позиции расы повыше намного получается. Да, потому что, да. Есть и другие там шлоки более такие. Да, это самый важный стих в Бхагавад-гите. Кришна объясняет здесь как действие его преданных, но он не говорит о настроениях. да, раса.
translation. Сейчас мы прочитаем перевод. Я служанка, цвет тела, которое подобен сверкающей молнии, а сари украшена звездами. Меня зовут Камала Манджари, мне 12,5 лет. И я вечно живу с Вананда Сукханда Кунджи. Я нахожусь в группе Лалиты под руководством Ширадхи, и для своей повелительницы я всегда готовлю камфору. Господь моей Шрирадхи, восхитительный сын Нанды Махараджи, сокровище моей жизни. Я всегда стремлюсь служить божественной чите, подобно Шри Рупе Манджари и ее спутницам. Так я обрету высшее признание и доверие. Когда же я, ваша служанка, живя на берегу Радакунды, достигну высшего совершенства, я хочу вечно служить и Радхе, и Кришне, позабыв всю свою прежнюю жизнь. Varane tadi asataravali. Varane tadi asataravali. Kamala Manjari namo. Varane tadi asataravali. Kamala Manjari namo. Sade bara barsha bayasa satata. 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 Sananda sukada damo. Sananda sukada damo. Shikapura Seva Lalitara Gana. Shikapura Seva Lalitara Gana. Radha Yudheshwari Hana. Shikapura Seva Lalitara Gana. Radha Yudheshwari Hana. Mameshwari Nata Shri Nanda Nandana. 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 Amara Parana Dhano. Amara Parana Dhano. Amara Parana Dhano. Amara Parana Dhano. Shri Rupa Manjari Prabhitira Sama. Shri Rupa Manjari Prabhitira Sama. Jugala Sevaya Yasho. Shri Rupa Manjari Prabhitira Sama. Jugala Sevaya Yasho. Avasya Serupa Seva Pavoyami. Avasya Serupa Seva Pavoyami. Avasya Serupa Seva Pavoyami. Avasya Serupa Seva Pavoyami. Parakashta Subhishvaso. Parakashta Subhishvaso. Kabe bae dasi sang se dila bhibe.
Kabe Baedasi Samsiddhi Labhibe Kabe Baedasi Samsiddhi Labhibe Kabe Baedasi Samsiddhi Labhibe Radha Kunde Basa Kori Kabe Baedasi Samsiddhi Labhibe Radha Kunde Vasa Gauri Radha Krishna Seva Satata Karibe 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 Purva Smriti Pari Hari Purva Smriti Pari Hari Purva Smriti Pari Hari Purva Smriti Pari Hari Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Radhe Jaya Shri Krishna Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Radhe Jaya Shri Krishna Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Radhe Jaya Shri Krishna Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Radhe Jaya Shri Krishna Hare Krishna. Da nuova tema. Okay. Yesterday we were discussing Bhajan Rahasya. Вчера мы обсуждали краткое содержание Баджана Рахаси. So I want to discuss one more verse from that first chapter of Bhajan Rahasya. Я хотел бы еще обсудить один стих из первой главы Баджана Рахаси. So it's discussing a very important theme and a very interesting theme as well. Это обсуждение, оно очень важно и очень интересно. So text 10 of Bhajan Rahasya. 10 текст первой главы Баджана Рахаси. Here, Thakur Bhaktivinoda is quoting a verse from Bhakti Rasamrita Sindhu. В этом стихе Бхактивинода Тхакур цитирует из Бхакти Расамрита Синдху Рупы Госвами стих. So you can read the translation. Этот стих из Бхакти Расамрита Синдху 2.1.103. «Уклади всех добродетелей, с верой без лицемерия совершай баджан Шри Кришне. Он верховный спаситель среди всех спасителей, самый возвышенный среди объектов поклонения, воспетых в поэтических гимнах. Даже первые лучи его имени рассеивают тьму грехов в сердце, словно солнечные лучи, озарившие пещеру». Now, Srila Gurudev discusses what is Shuddhanam, what is Namabhas, and what is Namaparad. И дальше Гурудев будет разъяснять, что такое Шудханам, чистое имя, что такое Намабхас и что такое Намапарадха. So what's your understanding? Каково ваше понимание этих вопросов? Shuddhanam, что значит? Что такое Шудханам? Чистое имя, повторяемо без оскорблений. Что-то еще? Когда уже полностью погружены в этот процесс, полностью сознанием, чистое. Шуданам, когда проявляется Нама Рупа Манавила.
через нам, Mm-hmm. когда уже есть отношения с Господом. Mm-hmm. There's two definitions Есть that I've heard. два определения, которые я слышал. Try and hear. Another solution. There's two definitions that I've heard. Есть два определения, которых я слышал. One is that Shuddhana means Shuddha Sattvas come in the heart. Первое объяснение того, что чистым святое имя считается тогда, когда Шудда Саттва входит в сердце. So like our Gurudev said, one Shuddhanam destroys all sinful reactions. Первая Шудханама, как говорил наш Гурудев, она разрушает все греховные реакции. And then the second one gives pure love. А вторая чистое имя дает чистую любовь Господа. And then Namabhas А Намабхас, отражение святого имени. is Nama, it means, this is one definition, that Namabhas means chanting the holy name Это тоже одно из определений. Намабхас значит, когда повторяем святое имя, without any offenses, без всяких оскорблений, deeply absorbed, глубоко погруженные, and actually like envisioning bhakti, having a vision of bhakti. когда мы видим уже бхакти. And as evidence from that, И как вывод из этого, I can read this verse from Sri Krishna Namashtakam. я зачитаю один из стихов Шри Кришна Намаштаки Рупы Госвами. So here, in verse 3, Третий стих Намаштаки. this is Sri Krishna Namashtakam by Sri Rupa Goswami, and it's verse 3. No. Yada bhaso pyudya. Не, начинается как это. Nikila Shruti Mauli. Черный песенник, это 489 страница. Перевод третьего стиха. «О солнце Бхагаван Нама, кто из великих умов этого мира способен описать твою безграничную славу? Даже тень святого имени рассеивает тьму невежества, застилающую глаза обусловленных душ и позволяет ей понять суть Харибхакти». Но здесь чуть другое. It says enables them to envision Hari Bhakti. Те, кто в английском переводе, там немножко по-другому, те, кто не способен видеть Харибхакти. Не только видеть, envision. Envision это значит Have a vision of. обрести видение. So in other words, my understanding in that case would be that И мое понимание, что в этом случае Namabhas means Намабхаса подразумевает, no offenses что нет оскорблений, and absorbed in moods of bhakti. и есть уже погружение в настроение бхакти. And then Namaparad means А inattentive. намапарадха значит, что невнимательное повторение. So for example, Sri Bhaktivinoda Например, Thakur Бхактивинод Такур, in Sri Harinam Шри Chintamani, Харинама Чинтамани, he's describing the different offenses against он the holy name. объясняет различные оскорбления святого имени. And the ninth И offense, девятым оскорблением the general understanding there is считается в обычном to instruct понимании the faithless about the glories of the holy name. давать наставления тем, кто не имеет достаточной веры в святое имя. But then, Thakur Bhaktivinoda, he adds one more word, pramad. Но там еще одно слово есть, которое Бхактивинод говорит, прамад. So he says that actually it's offensive to be inattentive while chanting the holy name. И он говорит, что на самом деле оскорбительным быть невнимательным во время повторения имени. And he really emphasizes И он that это we have to подчеркивает chant attentively. о том, что мы должны очень внимательно повторять. So in other words, my understanding Другими словами, мое понимание was that таково. Namaparad means if you're inattentively chanting, for Нама example, аппаратха, если вы повторяете невнимательно, например, or with desires for sense gratification, или с liberation. желанием освобождения или чувственных удовольствий.
Namabhas means deeply absorbed in chanting, Намабхас значит быть глубоко погруженным в повторение, without offenses, не совершая but оскорблений. not yet pure holy name. Но это еще не чистое And святое then имя. pure holy name means Shuddha-sattva. А чистое святое имя подразумевается, когда приходит Шудха Саттва. Then I heard from Srila Bhaktivedanta Bharati Maharaj Я также слышал от Шрилы Бхактивиданта Бхарати a Махараджа much more lenient definition. еще более линейно строгое, да? Yeah, наоборот. Мягкое, Да. более мягкое определение. So he said that if we're chanting, understanding that I am servant of Krishna, Если мы повторяем уже с пониманием, что я являюсь слугой that's Кришны, already pure holy name. он говорит, что это уже чистое святое имя. So now Srila Bhaktivinoda Thakur, Теперь Шрила Бхактивинод Такур, or actually our Gurudev also, и наш Гурудев в комментарии, so he is explaining он объясняет, what is Shuddhanam, what's Namabhas, and what's... что такое Шудханам, что такое Намабхаса и что такое Намапарат. So he says, when the holy name is chanted without any desire other than for bhakti, Когда святое имя повторяется без всяких других желаний, кроме желания бхакти, okay, now this is definition of Shuddhanam. это определение Шудханамы. When it's not covered by jnana and karma, Когда она не покрыта гьяной и кармой, and when it's chanted in a favorable mood, и когда она повторяется в благоприятном настроении, with a sense of relationship with Krishna, с чувствами, направленными на служение Кришне, then it's pure, then it's Shuddhanam, это pure name. рассматривается как чистое имя. So this is more accessible, И это самое правильное определение. more, Это более строгое. more, no, accessible, доступно. Это более доступно здесь объясняется. Because sometimes it happens Иногда происходит, that we chant the holy name, что мы повторяем святое we're имя, thinking about Krishna, думаем о Кришне, absorbed in some like relationship with Gurudev, with Krishna, погружены в какие-то взаимоотношения с Гурудевом и Кришной. not speculating in the mind, Не пытаемся что-то там спекулировать в уме, not aiming for any kind of material benefit. не просим о каких-то материальных благах. Sometimes it happens. Иногда это происходит. Может, да. Бывает, конечно. Бывает. Ну вот. So then, here is stated, this is Shuddhanam. И здесь говорится, что это и есть Шудханам. Then, if it's not Shuddhanam, it's called Namabhas. Тогда, если это если мы повторяем нечистое имя, тогда Намабхас. So now, Srila Gurudev А Шрила Гурудев сейчас discusses that what is Namabhas. объясняет, что такое Намабхас. If it's not Shuddhanam, it's Namabhas. Если это не Шудханам, значит Намабхас. When one's chanting of the holy name is Ashuddha, Когда кто-то повторяет святое имя нечисто, covered with ignorance, покрытый влиянием невежества. what does that mean? Что это значит? When we have the defects of Brahma, means we're committing mistakes, Когда мы совершаем ошибки, дефекты Брам, and Pramad, the tendency to be illusioned, тенденция покрываться, попадать под иллюзию. then it's called Namabhas. Это называется Намабхас. Or, Или when we're chanting когда Hare мы Krishna, повторяем Харе Кришна, but we're absorbed in something other than Krishna, но думаем о чем-то другом, отличном от Кришны, then it's Namabhas. тогда это Намабхас. So even chanting, not very attentive, but still it's Namabhas. Даже если мы повторяем не очень внимательно, тем не менее это Намабхас. And when Ashuddhana, means not pure name, А когда нечистое имя Ашудханам is chanted with desires for liberation and enjoyment, повторяется для того, что мы хотим обрести либо освобождение, либо наслаждение, due to the influence of Mayavad, под влиянием Майявады and so on, или еще чего-то, then it's called Namaparad. тогда это является Намапарадхой. So, what do you think? Что вы думаете по этому поводу? Сказать, что Намабхас это когда тоже может быть не очень внимательно, да? Namabhas. Но это это же it may be не if совсем we're- осознанно. это ж, невнимательное повторение, но это корень всех оскорблений, это уже Намабхас. Нет. Есть еще при этом стремление, чтобы быть чище, лучше погрузиться. I'll repeat the definition again. Я еще раз определение прочитаю. Shuddhanam means Шудханама значит,
it's chanted in a favorable mood, когда повторяется в благоприятном настроении, there's a sense of relationship with Krishna, с чувством взаимоотношений с Кришной, not covered by impersonal knowledge, не покрытым имперсональным знанием, and not covered by и не покрыто desire for желанием чувственных удовольствий, material results. материальных результатов. Then it's Shuddhanam. Это называется шудханам. If we're chanting but thinking of something else, Но если мы повторяем, думаем о чем-то еще, then it's Namabhas. это считается намабхасой. Or if it has like tendency to commit mistakes, defects of Brahma. И если у нас есть тенденция совершать ошибки, это дефект Брамана. And then Namaparad means, А намапарадха значит, когда мы осознанно, it must mean chanting, committing those 10 offenses to the holy name. когда мы совершаем вот эти 10 оскорблений святого имени. Also with desires for liberation and enjoyment. Или хотим, повторяем для того, чтобы получить освобождение или получить наслаждение. That's Namaparad. Это считается намапарадха. Okay? Все ясно. That's a more liberal Это более либеральный взгляд на definition. определение шудханамы. So Srila Gurudev says that Krishna's name is so powerful Гурудев говорит о том, что имя Кришны оно очень могущественно. that it can put an end to any kind of sin. И оно может разрушить любое последствие греха. Just Namabhas. Даже намабхас, If one hears Namabhas, даже если кто-то слышит просто намабхас, then already it says rises in his cave-like heart and liberates him. его сердце, подобное пещере, освещается, и он освобождается от If we греха. chant Namabhas and we give up bad association and we remain in the association of devotees, Если мы повторяем намабхас, избегаем дурного общения и ищем общения с преданными, then we can quickly achieve Shuddha Bhakti, тогда очень быстро мы можем достичь шудха бхакти Krishna Prema. и Кришна према. So even a semblance of Krishna's name burns the most terrible sins to ashes. И даже тень святого имени Господа, оно прах сжигает все греховные поступки. So therefore we should perform bhajan very sincerely and faithfully. Поэтому нам нужно совершать собственное баджан очень искренне и с верой. It's very important to understand. Utsahan nishchaya dhairya. Это очень важно понять. Утсахан нищает грех. Utsahan means enthusiasm. Утсахан значит энтузиазм. This is a wonderful process. Это прекрасный процесс, It's a wonderful opportunity. прекрасная возможность. And it's the only way of making real progress. И это единственный путь, благодаря которому можно по-настоящему прогрессировать. If we engage in karma, Если мы занимаемся кармой, if we engage in yoga, заняты other йогой, kinds of yoga, другими видами йоги, if we engage in philosophy, погружаемся в философские споры, all the results will be finished after some time. все эти результаты, которых мы достигнем через какое-то We время, can go они up and come закончатся. down, go up and come Мы так down, будем go up and come подниматься и down. падать, подниматься и падать. But the results of bhakti yoga, they're transcendental, Но результаты бхакти-йоги не трансцендентны. and whatever we manage in this lifetime, И it's когда not мы lost, их не достигли в этой жизни, или but we они, start from that они не next будут lifetime. потеряны, если мы закончим в этом в жизни практику, мы начнем с этого уровня в следующей жизни. Suppose you make 10,000 griven in this lifetime. Например, вы заработали 10 тысяч гривен, 10 million. 10 миллионов, Next lifetime, how many griven will you have? и когда вы в следующий раз садитесь, сколько у вас гривен будет вначале? Zero. Maybe. Yeah, you start with 0. Начнем с нуля. Less. Махарадж говорит, If you've меньше. committed so many sinful activities to make that money, Если вы совершили очень много греховных поступков, чтобы достичь, so заработать next деньги, lifetime you'll be way down. то в следующей жизни вы родитесь в более худшем положении. Utsahan. But bhakti, nothing's lost. Но в бхакти ничего не теряется. Nishchayat. Нищаят. Nishchayat means I know that I will definitely attain the result. Я точно знаю, что я непременно достигну результата. If I practice, then I will definitely get the result. Если я буду практиковать, непременно придет результат. And dhairyat means Дарьят it значит, may happen quickly or slowly, это может произойти быстро, а может быть but медленно. anyway I will Но в любом случае я буду keep совершать going. прогресс. Just keep going. Просто буду продолжать.
Gurudev said, if you give me one lifetime, Гурудев говорил, если вы отдадите мне всего одну жизнь, you can't imagine вы не можете даже себе представить, what will happen at the time of death. что произойдет с вами в момент вашей смерти. So we just keep going. Просто отдайте, продолжайте. Hare Krishna. Okay. Интернет пишет, сказали, что уже закончилось. Уже закончила? Закончилось, да, сейчас? Что закончилось? Ну, программа у нас сейчас или нет? Сейчас. Или еще что-то будет? Что хочется? We can finish now, one. Сейчас час. Наброски. Что? Наброски. Давайте, Наброски? Я не Рисовать. Когда примерный план, приблизительно что-то. I don't Там know. уже, может, готово будет у Радхарамана сейчас. Просад, потом отдохнете и снова. Okay. Может, прямо еще этот баджан последний? Последний. Да. Okay. There's two more actually. Есть еще два. У нас один. Какая страница? Вришабхану Сута, страница 446. А после этого Шри Кришна Вираха. Но он уже тут не пишет, что он с Лиласы. Тут пишет, что это Сити Лиласа, песня 9. Шри Кришна Вираха не пишет уже, что это высшее совершенство, не пишет, что Лиласа. Ну да, еще есть. Ну здесь? Шри Кришна Вираха это 10-го. Да. А Вришабхану Сута 9-го. Вришабхану Сута. Читайте, кто перевод. Желаю служить лотосным стопам дочери царя Вришабхану, я стану ее служанкой и буду делать все, чтобы она была счастлива. Кришна счастлив лишь когда счастлива Радхика, поэтому я ни за что не покину ее лотосных стоп ради личного общения с Кришной. Сакхи – мои высшие благожелатели и гуру, помогающие постичь любовные отношения с божественной читой. Под их руководством я буду служить лотосным стопам Шри Радхи, что подобно древу желаний. Я навсегда останусь в ближайшем окружении Радхики, не желая винить лица тех, кто оставляет ее, кем бы они ни были, в каком бы настроении они ни находились. Vrishabhanu Suta Charana Sevane Oiboye Palyadasi. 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 Shri Radha Rasika Satata Sadhane Rohibo Ami Prayasi. Shri Radha Rasika Satata Sadhane Rohibo Ami Prayasi. Vrishabhanu Suta Charana Sevane Oiboye Palyadasi. Vrishabhanu Suta Charana Sevane Oiboye Palyadasi. Shri Radha Suke Krishna Raji Suka Janibo Manete Yami. Shri Radha Suke Krishna Raja Sukha Janibo Manete Yami. Radha Padachari Shri Krishna Sangame Kabuna Hoibo Kami. Radha Padachari Shri Krishna Sangame
Nahoi Boyami Rishabhanu Sutta Charana Sevane Hoi Boye Palya Dasli Rishabhanu Sutta Charana Sevane Hoi Boye Palya Dasli Sakigana Mama Paramasuri Jugala Premera Guru Sakigana Mama Paramasuri Jugala Premera Guru Tadano Kahaya Sevi Boradhar Charana Kalapataro Tadano Kahaya Sevi Boradhar Charana Kalapataro Rishabhanu Sutta Charana Sevane Hoi Boye Palya Dasi Rishabhanu Sutta Charana Sevane Hoi Boye Palya Dasi Radha Paksha Chari Je Jana Se Jana Je Bhave Se Bhave Thake Radha Paksha Chari Je Jana Se Jana Je Bhave Se Bhave Thake Amita Radhika Pakshapati Sada Kabunai Hari Take Amita Radhika Pakshapati Sada Kabunahi Hari Take Vrishabhanu Sutta Charana Sevane Hoi Boye Palya Dasi Vrishabhanu Sutta Charana Sevane Hoi Boye Palya Dasi Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Radhe, Jaya Shri Krishna. Jaya Radhe, Jaya Krishna. Jaya Radhe, Jaya Shri Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Это часть Гитамы. Уже некоторые пели вот это последнее. Шри Кришна Вираhe. К сожалению, здесь мы не можем использовать инструменты, поэтому достаточно тихо поем. Страница, скажите, 448 песня. А в черных больших песнях, песниках это 448. Да, 448. 215 в зеленых новых. А в зеленых 215. 215 зеленых новых. Шри Кришна Вираhe. Читайте перевод. Мне не надо. Минуточку. По микрофону. Мне невыносимо видеть страдания Радхики в разлуке с Кришной. Я готов жизнь отдать за то, чтобы они снова были вместе. Если бы я хоть на миг отрекся от лотосных стоп Шри Радхи, мое существование потеряло бы всякий смысл. Ради нее я готов сотни раз терпеть муки смерти. Когда же я смогу служить лотосным стопам Шри Радхики? О жители Вриндавана, умоляю вас, жальтесь надо мной. Когда вы возьмете меня с собой в леса Враджа? О Виласа Манджари, о Нанга Манджари, о Рупа Манджари. Возьмите меня под сень своих лотосных стоп и позвольте оставаться там вечно, ибо это высшее совершенство. Надо смотреть, потому что не всегда получается.
надо, ну, может быть, на что-то зубной пастой или что-то, ну, там, крем. Маяки делать. Там. Стулы. Если я что-то не сделал, можешь. Shri Krishna Virahe Radhika Radasha Amita Sahite Nari Jugala Milana Sukera Karana Jivana Charite Pari Shri Krishna Virahe Radhika Radasha Amita Sahite Nari Jugala Milana Sukera Karana Jivana Charite Pari Jivana Charite Pari Jivana Charite Pari Amito Sahite Nari Jivana Charite Pari Jivana Charite Pari Amito Sahite Nari Radhika Charana Tyajya Yamara Kshane Ki Pralaya Hoya Radhika Ratare Shatabara Mari Setu Kayamara Soya Radhika Charana Yamara Kshanike Pralaya Hoya Radhika Ratare Shatabara Mari Sedukayama Soya Sedukayama Soya Sedukayama Soya Shanike Pralaya Hoya Sedukayama Soya Sedukayama Soya Shanike Pralaya Hoya Ehe no Radhara Charana Yugale Paricharya Pavokabe Aha Braja Jana More Daya Kari Kabe Braja Bane Lobe Ehe no Radhara Charana Yugale Paricharya Pavokabe Aha Braja Jana More Daya Kari Kabe Braja Bane Lobe Kabe Braja Bane Lobe Kabe Braja Bane Lobe Paricharya Pavokabe Kabe Braja Bane Lobe Kabe Braja Bane Lobe Paricharya Pavokabe Vilasa Manjari Ananga Manjari Shirupa Manjari Ara Ama Ketulia Loho Nijapari Deho More Siddhi Sara Vilasa Manjari Ananga Manjari Shirupa Manjari Ara Ama Ketulia Loho Nijapari Deho More Siddhi Sara Deho More Siddhi Sara Deho More Siddhi Sara Shirupa Manjari Ara Deho More Siddhi Sara Deho More Siddhi Sara Shirupa Manjari Ara
Vilasa Manjari Ananga Manjari Vilasa Manjari Ananga Manjari Vilasa Manjari Ananga Manjari Vilasa Manjari Ananga Manjari Jaya Ananga Manjari Shirupa Manjari Ananga Manjari Shirupa Manjari Manjari Shirupa Manjari Ananga Manjari Shirupa Manjari Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Radhe Jaya Shri Krishna Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Radhe Jaya Shri Krishna Hari Bol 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 Hari Bol. Okay. Microphone. Очень тише, это слышно. Харе Кришна, слышно сейчас? Так все микрофоны отключили. Вы же сами сказали. А? Вы же сказали микрофон отключить. Да. Он не напишет. Пусть напишет, слышно или нет. Окей, окей. Не написали. So, yesterday, the day before, we were discussing bhav. Вчера и позавчера мы говорили о уровне бхавы. And today, we'll talk about prema. Сегодня мы будем говорить дальше о уровне према. Prema and beyond. Према и те уровни, которые идут выше нее. So, to find out about this, we're going to read from Sri Shikshashtakam. Это мы можем найти описание этих в Шри Шикшаштаке. So, if you have Sri Shikshashtakam handy, если у вас есть Шикшаштак под рукой, найдите ее. turn to Sri Shikshashtakam, and we're going to look at the 7th verse. И мы будем смотреть 7 стих. For each shloka of Sri Shikshashtaka, Thakur Bhaktivinoda has put a heading, or Srila Gurudev has put a heading. Для каждой шлоки Шри Шикшаштаки Шрила Гурудев он дал указания. So here he's written, what are the internal symptoms of perfection? Здесь описываются какие внутренние признаки совершенства. Previous verse, Предыдущий стих he's asked, what are the external symptoms of описывал perfection? какие внешние признаки совершенства. And now А теперь he's talking about the internal moods of bhav. пойдет речь о внутреннем настроении бхавы.
Bhav doesn't just mean bhav before prema, Бхава это не та бхава, которая была до превы. but there's a stage called bhav after prema. Есть уровень, который называется бхава перед махабхавой на уровне премы. We'll find out about that in a minute. И мы будем сейчас говорить об этом. Okay, microphone. So we'll recite the verse 7. Итак, мы будем цитировать 7 стих вместе. Yugayitam Югайтам, nimeshena Нимешина, chakshusha Чакшуша, pravrishayatam Правишайтам, Yugayitam nimeshena Югайтам, Нимешина, chakshusha pravrishayatam Чакшуша, Правишайтам, Shunyayatam Шуньяйтам, jagat sarvam Джагат Сарвам, Shunyayatam jagat sarvam Шуньяйтам, Джагат Сарвам, Govinda Говинда, virahena me Вирахена ме, Govinda virahena me Говинда, Вирахена ме. Вместе повторяем. Югаитам nimeshena chakshusha Югайтам, Нимешина, Чакшуша, pravrishayatam Shunyayatam jagat sarvam Govinda virahena me. Еще. Yugayatam nimeshena chakshusha pravrishayatam Shunyayatam jagat sarvam Govinda virahena me. Перевод. Можете читать перевод. Осаки, мгновение разлуки с Говиндой кажется мне вечностью. Слезы текут из моих глаз, словно потоки дождя. Весь мир становится для меня пустым. So now, Srila Gurudev Сейчас Шрила Гурудев, so now Gurudev is going to discuss будет prema обсуждать уровень премы and beyond. и более высокие уровни. So first of all, he says that we've already discussed rati or bhav. И прежде всего он говорит о том, что мы уже обсудили уровень рати или бхавы. So when the devotee is on the level of bhav, Когда преданный находится на уровне бхавы, sthai bhav appears. стай бхава проявляется в What его is сердце. sthai bhav? Что такое стай бхава? Nadarupa. Не знаю. Почему? Sthai bhav, что это такое? Вечное настроение. Вечное настроение преданного по отношению к Господу. Это изначальная природа, изначальное настроение души. It's our original mood of service to Krishna. Это наше изначальное настроение, внутреннее настроение служения Кришне. Generally, it'll be in Обычно это бывает Shantaras, Dasyaras, Шантадасья, Sakyaras, Sakya, Vatsarasi, or Madhuriras. One of those. один из этих 5 Or maybe настроений, либо смешанный. But usually, Srila Gurudev said, usually those who are attracted by Lord Chaitanya Mahaprabhu's movement, Но обычно Гурудев говорит, те, кто достигает этого понимания движения Господа Чайтаньи, they're in Madhuri Ras. они обычно находятся в Мадхури-расе. Madhuri Ras means not meeting with Krishna directly, Мадхури-раса в данном случае значит не то, что мы встречаемся непосредственно с самим or Кришной, not having that desire, и нет такого желания, but rather desiring to serve the pastimes of Radha and Krishna. но очень сильное желание служить развлечениям или играм Рады и Кришны. So, when this sthai bhav, when this permanent mood, this permanent mood of service, Когда это стейт-бхава или постоянное настроение служения проявляется, mixes with 4 other ingredients, и когда оно смешивается с 4 другими ингредиентами, then it becomes a very relishable experience called bhakti ras. и эта смесь, она становится очень сильная и чувствительная, и она называется бхакти-расой. So we'll be discussing bhakti ras. Так сейчас мы будем обсуждать бхакти-расу. So bhakti ras is actually Krishna consciousness. Бхакти-раса — это и есть истинное сознание Кришны. Krishna bhakti rasa bhavitamati kriyatang yadikato vilabhite tatram lolyamapi mulyamekalam janmakoti sukritin labhite.
What is Krishna consciousness? Что такое сознание Кришны? Srila Prabhupada, my Guru Maharaj, he said that Шрила Прабхупада, мой Гуру Махарадж, он he говорил, made this phrase, Krishna consciousness, он создал эту фразу «сознание Кришны» from this, Krishna Bhakti Rasa. с этого выражения стиха Кришна Бхактираса. So the International Society for Krishna Consciousness Искон, Международное общество сознания Кришны, is actually the international society for developing ecstatic, loving service to Krishna. это то общество, которое должно помочь людям развить любовное, очень глубокое настроение. At this very high stage. Настроение по отношению к Кришне, это значит, что это должно быть очень высокого уровня преданные. One day, my Guru Maharaj met with Srila Bhakti Rakshak Sridhar Goswami Maharaj. В один из дней мы Шрила Гуру Махарадж встретился с Бхакти Ракшак Девом Госвами Махараджем. So Srila Bhakti Rakshak Sridhar Goswami Maharaj, he was a very powerful devotee of Lord Chaitanya. Чайтанья Махарадж был очень могущественным преданным Господу Чайтаньи. So he said, I have one question. И он сказал, у меня есть один вопрос. You call the International Society for Krishna Ты Consciousness. назвал свою организацию Международным обществом сознания Кришны. Why Krishna Ну, consciousness? почему Кришна, сознание Кришны? Why not Chaitanya? Lord Почему не Chaitanya. сознание Господа Чайтаньи? So my Guru Maharaj said, oh, consciousness means Chaitanya. И мой Гуру Махарадж ответил, что сознание переводится как Чайтанья. So Chaitanya, actually, Sanskrit word Chaitanya means consciousness. Санскритское слово Чайтанья, оно переводится как сознание. So International Society for Krishna Consciousness И так Международное общество сознания Кришны, translates into International Society for Krishna Chaitanya. и если правильно перевести, то будет Международное общество Кришна Чайтаньи. So Krishna Chaitanya, that's the sannyas name of Sri Chaitanya Mahaprabhu. А Кришна Чайтанья это имя, саньяское имя Господа Чайтаньи Махапрабху. So when Srila Maharaj said it, oh, he Когда was in ecstasy, he was complete ecstasy. Шрила Махарадж слышал все это, он был в полном экстазе. My Guru Maharaj accomplished so many things at one time. И мой Гуру Махарадж, он соединял вместе очень много вещей единовременно. So now, definition of prem. Теперь определение премы. Samyang masrinita santo mamatva tishayang kitaha bhavasa eva sandratma budhai prema nigatite. Samyang. Bhav bhakti. Самьян Мас... Samyan masrinita santo. Перевод этого стиха. Те, кто познал истину, называют премой состояние, при котором под влиянием бхава-бхакти сердце становится еще мягче, ощущение трансцендентного блаженства безгранично возрастает и сопровождается глубоким чувством маматы, обладания по отношению к Шри Кришне. So sometimes bhav is called the sprout of prem. Иногда бхаву называют проблеском премы, Росток. росток премы. But here it's being defined, prem is being defined as being an extension of bhav. Здесь према определяется как продолжение бхавы. But actually there are three different kinds of bhakti. Но на самом деле существует три различных вида бхакти. Sadhana bhakti, bhav bhakti and prem bhakti. Садхана бхакти, бхава бхакти и према бхакти. So these are actually distinct stages. И это различные уровни. In sadhana bhakti, На уровне садхана бхакти the devotee is trying to awaken his original mood. преданный пытается пробудить свое естественное настроение, изначальное настроение. In bhav bhakti, he's awakened that mood. Это настроение уже пробудилось. And in prem bhakti, А на уровне премы he's going beyond bhav. он поднимается за пределы бхавы. Our Gurudev has said that prem bhakti is not available in this material body. The body can't tolerate prem. Наш Гурудев говорил о том, что према она недоступна в этом материальном мире, так как материальное тело оно не может терпеть проявление према. Оно не We может. can awaken bhav, Мы можем пробудить бхаву, and then prem means we'll take birth in the pastimes of Krishna within this и world. чтобы испытывать прему, мы должны будем родиться в играх Кришны в этом материальном мире. It seems that they have material bodies, Тело будет выглядеть похожим очень на but actually материальное it's тело, quite different. но оно совершенно будет отличаться. So, prem, what is prem? Что такое према? It melts the heart more thoroughly than before.
Это сердце, оно размягчилось еще намного больше, чем прежде. It makes it completely soft. И оно стало абсолютно мягким. Extreme transcendental bliss. Необычайное трансцендентное блаженство. And a very deep sense of possessiveness. И очень сильное чувство присутствия In relation to Krishna. в отношении Кришны. And specifically, this tremendous increase of mamata. И вот это состояние, оно очень сильно увеличивается чувством маматы, собственности. So Krishna is the object of love. Кришна является объектом нашей любви. And when the devotee awakens bhav, Когда преданный пробуждает сердце Бхаву, so one of 5 sthayi bhavs одна из appears. 5 стаи Бхав устанавливается в его сердце. This is the original nature of the soul. Вот такова изначальная природа души. It's not that the devotee can make this bhav by sadhana. Это не то, что преданный благодаря садхане создает себе стаи Бхаву. And it's not that anyone can give this to the И devotee. это не так, что кто-то может взять и дать стаи Бхаву преданному. So if somebody, for example, Я приведу пример, что если кто-то, for example, somebody is devotee of Ramchandra by nature, кто-то по своей природе внутренне является преданным Рамачандрой, that can't be changed. это не может быть уже изменено. They were associates of Lord Chaitanya. Они не могут общаться с Господом They Чайтаньей. were Ram Bhaktas. Они все равно могут быть Lord Chaitanya even requested, please you become Radha Krishna devotee. Когда Господь Чайтанья просил Мурари Гупту, чтобы он стал преданным Радхе Кришне, And they couldn't. он не мог этого изменить. Because that was the nature of the soul. Потому что это была природа его души. On the one hand. Это с одной стороны. On the other hand, А с другой стороны, when Chaitanya Mahaprabhu went to South India, когда Господь Чайтанья он отправился в Южную Индию, there he met with a wonderful family of devotees. там он встретил замечательную семью преданных. Vyankat Bhatt, Tirumal Bhatt, Gopal Bhatt, that's the son of Vyankat Bhatt, Венкатабхат, Тирумалабхат, Гопалабхат, Prabodhananda, Saraswati. Сарасвати такой. 4. Четверо их. So they were in the Sri Sampradaya, worshipping Lakshmi В то Narayana. время они были в Шри Сампрадай, они поклонялись Лакшми Нарайане. And Vyankat Bhatt was completely convinced that Sri Narayan, he's the Supreme Personality of Godhead. Венкатабхат был полностью убежден в том, что Господь Нарайан это верховная личность Бога. And Krishna is his playful А incarnation. Кришна это просто его проявление для проведения игр. So when Lord Chaitanya had a very thick relationship with them, Когда Господь Чайтанья установил очень близкие отношения с ними, so then he began to tease Vyankat Bhatt. тогда он начал дразнить Венкатабхату. Oh, your Lakshmi is very chaste lady. О, твоя Лакшми, она такая благочестивая женщина. So why she wants to associate with Krishna? Почему же она тогда хотела общаться со Шри Кришной? Oh. Krishna is actually an incarnation of Vishnu. So if she associates with Krishna, she's still associating with Vishnu. Ну, на что Венкатабхат ответил, Кришна это же проявление Вишны, даже если она будет общаться с Кришной, то это же проявление Вишны, ничего плохого в этом нет. But she couldn't get his association. Но она же не смогла достичь общения с ним. So if Krishna is Vishnu, why couldn't she get association? She could get association with Vishnu. Why not with Narayan? Why not with Krishna? Почему же, если тогда Нарайана выше, чем Кришна, почему же, если она уже обладает общением с Нарайаной, почему же она не смогла обрести общение с Кришной? Vyankat Bhatt said, "Oh, I don't know." Венката на это ответил. He said, "I think that you are the Supreme Lord. You can explain these things." Я думаю, может быть, потому что он Верховный Господь, может, ты объяснишь это. Нет. Господь Chaitanya. So then, Chaitanya Mahaprabhu, so he was quoting verses from Srimad Bhagavatam. Когда Чайтанья Махапрабху начал цитировать стихи Шримад Бхагавата, Vyankat Bhatt was very surprised. и Венкатабхата был очень I удивлен. never noticed these verses before. Я никогда не отмечал для себя этот стих. And then Chaitanya Mahaprabhu said, but even though Lakshmi could not get association with Krishna, but the gopis could. На что Господь Чайтанья сказал ему, хотя Лакшми не смогла обрести общение с Кришной, но гопи они могут получить его. Если кто-то хочет спать, вот это может брызгаться. You can put it on the floor then. Поставь на пол там, чтобы все могли достать. Не надо это. If I fall asleep, then you can spray me. Если я буду засыпать, на меня побрызгать. Oh. Маха. Маха Богу. Brahmas. So
Lord Chaitanya, he began talking with Bhyankat Bhatt like this. Господь Чайтанья, он начал подшучивать над Бхаттой таким образом. And in the end, whole family became devotees of Krishna. И со временем вся семья, они стали преданными How can we Кришне. explain? Как мы можем это объяснить? Because that's their original sthayi bhav, their original nature. Потому что такова была их изначальная стайбхава, изначальная природа. Like our Gurudev. Как наш Гурудев. He was originally Ram Bhakta. Когда он присоединился к своему Гурудеву, он был Рамбхактой. But when he met with Narottam Das Brahmachari, Но когда он встретил Нароттама Даса Брахмачари, Narottam Das Brahmachari, he's a disciple of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Нароттам Дас Брахмачари, он был учеником Бхактисиддханты Сарасвати Тхакура. So when Gurudev heard his Harikatha, Когда Гурудев услышал такую харикатху, then he became attracted. он стал очень привлеченный ей. And he said, yes, I have to worship Radha И Krishna. он сказал, что да, я должен поклоняться Радхе Кришне. So he prayed to Sita Ram, И тогда он начал молиться Ситараме. please allow me, I want to worship Radha Krishna. Позвольте мне, пожалуйста, служить Радхе Кришне. And they said, yes, we're Radha Krishna. И они сказали, да, мы и есть Радха Кришна. Or Radha and Krishna is us. И Радха Кришна с So нами. how can that be? Как это может быть? Because that's the eternal mood of the soul. Потому что таково вечное настроение души. One might think that, oh, in that case, that means that Srila Gurudev is sadhak. И если я подумаю со своей стороны, что Шила Гурудев, он садак, No. But the eternal associates of the Lord, they come and they'll take the mood of a practicing sadhak. но вечные спутники Господа пришли и передали вот настроение вот такого садники. No. They come, they assume themselves, they take that mood. Они принимают вот это настроение садака. Но они не садак. Вечные спутники Господа, они приходят в этот мир и играют роль садаки. Да, просто. So there's two kinds of rasa. Итак, существует два типа расы. Mukhya ras and gona ras. Гана раса и мукья раса. Mukhya ras means main ras. Мукья это значит основная раса. And that's those 5 rasas that I've mentioned. И здесь перечисляется 5 рас. And there's 7, gona means secondary. А гона значит вторичные расы. So there's 7 secondary rasas. Существует 7 вторичных рас. Laughter, Раса смеха, astonishment, удивление, изумление, heroism, настроение героизма, compassion, сострадание, anger, злости или гнева, fear, страха and disgust. и отвращение. So these are 7 kinds of secondary ras. Это 7 вторичных рас. So generally they mix with the other rasas. Обычно они смешиваются с другими расами. It's not that will be anyone's, like Madhu Mangal, for example. Вот можем привести пример Мангала, чтобы больше понять. He's embodiment of Hasya ras, Он воплощение хаси расы смеха, but he's also very, very strong Sakya ras. но он также очень сильно утвержден в сакхи расе. He's very strong, very close friend of Он Krishna. очень близкий друг Кришны. He helps him in so many ways in his Он pastimes. помогает очень многими способами в его He's играх. very close with Krishna, even when Krishna is with the gopis. Он очень близок к Кришне, остается даже когда Кришна находится с гопи. Mostly Sakya ras and Madhurya ras, they don't mix. Обычно саки раса и мадхуря раса они не смешиваются. Most of the cowherd boys, they don't know that Krishna goes with the gopis. Большинство мальчиков-пастушков они даже не подозревают о том, что Кришна сейчас находится с гопи. Krishna goes to the pasturing grounds with his friends Кришна пошел попасти там корову или найти свежую траву and the для того, cows. со своими друзьями. And Madhu Mangal says, oh, I have to consult an astrologer in Mathura. А Мадхумангал находит повод и говорит, мне нужно провести определенные подсчеты по астрологии в Мадхуре. And Krishna says, oh, very good idea, I'll come with А you. Кришна говорит, да-да, хорошая идея, я пойду с тобой. So the other boys say, okay, you can go, but don't be too long. А ребята остальные им говорят, ну ладно, вы идите, но только не задержитесь там. And then Krishna and Madhu Mangal go off together, Тогда Кришна с Мадхумангалом они уходят, and then they meet with the gopis. и в это время встречаются с гопи. And there's so many pastimes with the И очень gopis. много замечательных развлечений происходит в это время. So sometimes there's different kinds of contest, И, как это сказать, concurrence. иногда у них там очень большая конкуренция. So then when Krishna's winning,
Madhaman goes, ho ho ho, he he he. Когда Кришна побеждает, Мадхамангала ликует. But when there's, for example, a gambling match, Но, например, когда у них есть азартный поединок, and Krishna's losing one thing after another, и Кришна начинает проигрывать одну вещь за другой, he's losing his pet deer, он теряет Alyon. медальон, He's losing his flute even. проигрывает свою флейту. Oh, Madhamangal becomes very unhappy. Мадхамангала очень начинает беспокоиться. So he's in friendship mood, and he's very close to Krishna during his pastimes with gopis. Он очень близок остается с Кришной и поддерживает дружеские отношения, даже когда Кришна находится с гопи. Subal also. Также Субал. Subal looks exactly like Srimati Radhika. Субал, он очень-очень похож на Шримати Радхику. So one time, Jyotila Однажды Джатила, wanted to stop Radha from meeting with Krishna. она хотела не позволить Радхе встретиться с Кришной. So Subal said to Krishna was suffering so much. И Субал знал, что Кришна страдает очень сильно. So Subal said to Krishna, "Oh, I can help." Тогда он сказал, что я помогу тебе, Кришна, в этом. So he went to Jyotila's house. Он отправился в дом Джатилы. He said, "Oh, I'm looking for my calf." Он сказал, что я ищу своего теленка. And Jyotila said, "I know you. You're a friend of that Krishna, that black snake. Он говорит, я тебя знаю, твой дружок Кришна, он черная змея. What are you doing here?" Что ты тут делаешь? "No, I'm looking for my calf." Нет, ничего плохого. я "How просто can my ищу calf теленка. come in? How can your calf come in my house?" Как же твой теленок мог пробраться в мой "No, дом? I'm sure it's here." Ну, я уверен, что он тут. "All right, go and look." Ну, ладно, посмотри. So Subal came in, Субал входит, and he found Srimati Radhika. он находит Шримати Радхику. So Subal said to Radhika, "We change clothes, and then you can go and meet Krishna." Субал предлагает Шримати Радхике, мы можем с тобой меняться одеждами, и под этим предлогом ты можешь уйти и увидеться с Кришной. So Radhika said, "Okay, but there's one problem." Радхика говорит, да, но есть одна проблема. No, two problems. Но даже не одна, а две. So the Jyotila is going to see that if I go in your clothes, she's going to see that I'm a lady, not a man. Если я пойду в твоей одежде, то Джатила сразу же поймет, что я девушка, а не парень. Subal said, "Don't worry, I've thought about that. Субал говорит, не переживай, я об этом You уже carry this подумал. calf with you." Ты просто прикроешь свою грудь теленком, который ты будешь нести впереди. So they changed clothes, И так они обменялись and then одеждами. Radharani went out holding the calf. Радхарани взяла теленка, And she passed Jyotila, она прошла мимо Джатилы, and then she said in Subal's voice, и она сказала голосом Субала, "I found my calf. я нашла своего теленка. Get out of here, get out of here." Убирайся отсюда. So then Radharani, dressed as Subal, she went to Krishna. Тогда Радхарани, одевшись как Субал, она отправилась к Кришне. But she looks like Subal. Она выглядела в точности как Субал. So Krishna said, "Did you find her? Did you find her?" И Кришна начал говорить, ты нашел ее? And Radharani said, in Subal's voice, И Радхарани тогда подыграла. he said, Голосом "Oh, I Субала couldn't говорит, find her. She couldn't come." я не смог ее найти, она And не Krishna goes, пришла. "Oh." И Кришна был очень And then разозлен. Radharani's heart melts, and И тогда сердце Радхарани, оно расплавилось. so then they had a nice meeting. И у них была прекрасная встреча. So like this, some of the cowherds, Priyanarma Sakhas, they're with Krishna during his pastimes with gopis. Итак, некоторые из друзей Кришны, Прияна Масакхи, они могут находиться с Кришной, даже когда он встречается с гопи, проводит свои любовные игры. So now Shri Gurudev will describe Дальше Шрила Гурудев будет объяснять, the development from Rati, which is Bhav, to Mahabhav. как Рати, которая является Бхавой, переходит в Махабхаву. So Rati is defined like this. Рати определяется вот так. When there's love towards Krishna, Когда любовь по отношению к Кришне, which has especially a feeling of ulas, которая называется, celebration, вызывает особое чувство празднества, and улас. then it's called Rati. Это называется Рати. It means that the devotee is completely fixed on Bhagavan. Это значит, что преданный уже полностью сосредоточен на Anything Бхагаване. else is considered worthless. И все остальное ему кажется бесполезным. So when love for Krishna goes only to the level of Shantaras, in Shantaras, this love only comes to Rati, not further. Когда преданный, если преданный находится в Шанти-расе, то он может достичь только уровня Бхава или Рати, не может развиваться дальше.
So why not further? Почему невозможно идти дальше? Because Так как, in prem there's a strong feeling of possessiveness. потому что в премии есть очень сильное чувство присутствия, No, possessiveness. собственность. And but possessiveness means there's an actual personal relationship. И вот эта собственность, она должна подразумевать собой, что должны быть очень близкие взаимоотношения. In Shantaras, there's no sense of possessiveness. А в Шантарасе нету чувства собственности. Shantaras means shanti, shanti, shanti. If there's an earthquake, shanti, shanti, shanti. Даже если землетрясение, они там шанти, ом шанти. Devotees starving. Мир. Devotees starving, very hungry. Преданные, они очень изголодались. Shanti, shanti, shanti. Это шанти. Someone's blaspheming Krishna or his devotees. Кто-то может проклинать или поносить Кришну. Shanti, shanti, shanti. All shanti. Они не реагируют на это. No feeling of possessiveness. Они не чувствуют собственности. So only two rati. И только рати. Now prem. А сейчас прямо. When this love becomes stronger, Когда эта любовь становится намного сильнее. because of a sense of relationship, Потому что существуют взаимоотношения. then it's prem. Тогда это прямо. Prem, the love is so deep that even though there's reasons to break that prem, still it doesn't break. И даже есть очень много причин, которые могли бы нарушить эту прему, уничтожить ее, тем не менее, эта любовь остается непоколебимой. Шила Гурудев, он говорил о том, что в Шаранагати это еще только вход в бхакти, и бхакти это только начинается с уровня, когда есть мамата, то есть это уровень бхавы. И значит, преданный на уровне шанта он не может даже бхаву обрести. Не такая шаг. Ну, ты понял, да? Ну ты слышал, что такое Гурудев говорил? Это ты смешал несколько. Он говорит, что Шаранагати это еще вход перед бхакти. И мамату при этом еще И он говорит, когда появляется мамата, вот тогда только начинается истинная бхакти. I have to see the place. It's out of context. Это микс двух понятий, это вообще там до разных властей. Что я покажу? За контекстом. So now an example. Сейчас я приведу пример. Shinarda is speaking to Krishna. Нарада, он разговаривает с Кришной. He's saying everything in this world is taking place because of your desire. Он говорит, все, что в этом мире происходит только в соответствии с твоими желаниями. Even so, Abhimanyu, he's the son of your sister Subhadra, И даже Абхиманью, который является сыном твоей сестры Субхадры, was taken away and killed by Karna and Jayadratha. Когда его украли и убили Карна и Джаяврата. Very insignificant people. Очень незначительные люди. But even so, Subhadra's love for you hasn't changed at all. Но даже в результате всего этого любовь Субхадры к тебе никак не изменилась. Abhimanyu, he's the son of Subhadra. Абхиманью, он был сыном Субхадры. So during the battle of Kurukshetra, На протяжении битвы на Курукшетре there was the Kauravas had taken a very strong circle vyuha, like formation. И подразделение было построено очень, окружало их очень плотным кольцом. And the Pandavas couldn't break that formation. И вот пандавы не могли пробиться через эту оборону. So then Abhimanyu said, I know how to do it. Но Абхиманью сказал, что я знаю, как это сделать. Because one night, when my mother Subhadra couldn't sleep, Потому что однажды ночью моя мама Субхадра, она не могла спать. so Arjun said, oh, I know how to get you to sleep. И Арджуна сказал, я знаю, как помочь ей, чтобы она уснула. I'll explain about the techniques of warfare. Я буду начинать рассказывать технические детали военного искусства. So of course it's very boring for ladies. Для женщин это действительно очень скучно, и они заснут. So Arjun began to describe how to break this circular formation. И тогда Арджуна начал объяснять, как можно разрушить вот такую круговую оборону. But he said, my mother went to sleep before Arjun described how to get out of it. И моя мама, к сожалению, она заснула до того, как Арджуна объяснил, как оттуда потом выбраться.
So I can get in, but you'll have to get me out again. Он говорит, я могу пробить эту оборону, войти вовнутрь, но я не знаю, как туда выбраться. So Arjun was fighting somewhere else in the battle. Помочь в этом будете. И Арджуна, он сражался где-то в другом месте. Yudhishthira, he took responsibility. Юдхиштхира должен был отвечать за это. But what he didn't know was that Jayadratha had a special boon from Shivji. Но он не знал о том, что Джайаврата имеет особое благословение от Шивджи. That he could defeat any of the Pandavas. Это благословение было в том, что он мог победить любого из пандавов. So then, when the Pandavas tried to get Abhimanyu out of the И formation, когда пандавы попытались вытащить Абхиманью из этого, Jayadratha opposed them and he defeated them. Джайаврата вышел навстречу и победил их. So Abhimanyu was left in the middle, faced with all the enemies. И Абхиманью остался в кругу, лицом к лицу со всеми See, врагами. he fought very, very heroically. И он сражался очень героически. And in the end, 7 Maharathis, they surrounded him. И в конце концов его окружилось 7 махаратри, And then самых великих. unfairly they killed him. И когда он был без чувств, они убили его. So that's how Abhimanyu was killed. Вот таким образом погиб Абхиманью. See, even though Subhadra knew that Krishna could have saved Abhimanyu, И хотя Субхадра она знала, что Кришна мог спасти Абхиманью, and she was under the protection of Krishna, и то, что хотя она была под защитой Кришны, but still her praying for Krishna didn't change. ее према к Кришне она никак не изменилась. So this example of prema. Prema is very strong love with a very strong sense of possessiveness. Према это очень сильное любовь, очень сильное чувство обладания, собственности. And it cannot be broken. Она не может быть разрушена. Even there's causes for it to be broken. Даже если будет очень много причин для того, чтобы ее разрушить. Like gopis in Vrindavan. Подобно как гопи в Of course, they're way Вриндаване. beyond prema. Они, конечно, были намного выше, чем према. But the gopis in Vrindavan, even though Krishna left and he went to Mathura, Хотя Кришна оставил их во Вриндаване и ушел в Мадхуру. and then he went from Mathura to А Dwaraka, дальше из Мадхуры он отправился в and he Двараку. married 16,108 Женился queens, там на 16 108 женщин. and he had 11 children with each И queen, каждая царица имела 11 детей. and each of the children had children. И у каждого из детей были свои дети. Still, they didn't change their love for him. Тем не менее, их любовь к нему не So изменилась. this is the extreme limit of prema. Это очень возвышенный уровень према. So pranay, next stage. Следующий уровень развития према – это праной. When prema has very, very exceptional feeling of intimacy, Когда према начинает сгущаться и появляется чувство очень сильной интимности, which is known as vishrambha, которое называется вишрамба. then it's called pranay. Это называется праной. So when pranay is present, И когда праная проявляется, there's a complete absence of awe and reverence. тогда есть полное отсутствие всякого почтения во любви. Even in a situation which normally would give rise to awe and reverence. Даже в тех ситуациях, когда обычно при таких ситуациях возникает чувство почтения. So Vishrambha, Srila Gurudev emphasized the importance of Vishrambha Seva. Очень часто Гурудев подчеркивал важность Вишрамбена Гуру Севы, Following Sri Rupa Goswami. следуя наставлениям Рупы Госвами. Vishrambha means very feeling of closeness. Вишрамба значит чувство очень близкой близости. When a sadhak is serving, like serving Gurudev, Подобно тому, как садак, когда он служит Гурудеву, and sees, oh, my Gurudev is so high, I'm so low. он говорит, что мой Гурудев настолько возвышен, а я такой низкий, падший. And he comes in and, И oh, Gurudev, oh, Gurudev, oh, Gurudev. склоняется в Гурудев. So this is healthy at the beginning. Это помогает в начале. But this service with awe and reverence, Но вот такое чувство, такое служение с чувством it's not so relishable. почтения, оно не очень Srila удовлетворительно. Gurudev gave the example of sunshine and moonshine. Гурудев приводит два примера того, когда светит солнце, светит So this луна. awe and reverence is like sunshine. И чувство почтения подобно солнечному свету. And Vishrambha Seva is like moonlight, very soft and А pleasant. Вишрамба Сева, настроение служения близкое, оно очень подобно луне, оно очень мягкое и очень желанное. So, for example, we saw how our Gurudev, he was very, very simple in his relationships and dealings. На примере Гурудева мы видели, насколько он очень прост и мягок в отношениях. Padmanabha Maharaj described. Параманат Махарадж, он рассказывал.
So they were on Vrindavan Parikrama, regimental Parikrama, Они совершали Враджамандалу Парикраму, going out on the bus. они принимали омовение, So возвращались в автобус. Padmanabha Maharaj was sitting on the bus, Падманабха Махарадж, он сидел в автобусе, and there was empty seat next to и him. рядом с ним было пустое сиденье. So suddenly, plonk, and there's Gurudev. Gurudev just got on, sat next to him, started talking to him. И кто-то рак плюхнулся на сиденье, он посмотрел, и рядом с ним сидел Гурудев и начал с ним разговаривать сразу. No ceremony at all. Никаких церемоний. So I was impressed when I used to live in Mathura. Я был очень впечатлен, когда я жил в Мадхуре. I saw how, for example, Pujya Baban Maharaj, Я видел на примере Пуджапада Бона Махараджа, he would give Harikatha. когда он давал Харикатху, So he just put a bit of cloth on the floor, sit on the cloth, and what? Give Harikatha. он просто положил кусок ткани на пол, сел на нее и начал говорить Харикатху. In those days, the sannyasis, even before there were sannyasis, but they would serve. Pujya Tirtha Maharaj, Ban Maharaj, Premananda Prabhu, of course, others. They were all serving prasadam to the devotees. И даже еще до того, как будучи саньяси, когда они стали саньяси, они всегда служили саньяси, раздавая и преданным раздавая прасад. So this is the mood in our mat. Таково настроение в нашем матхе. Because in Braj there's no sense of ceremony with Krishna. Потому что во Врадже нету таких, There's no awe and reverence. нету почтения, такого благоговения. Там. One time Krishna told the gopis, you know, I'm the Supreme Personality of Godhead. Однажды Кришна сказал Гопи, вы знаете, что я личность Бога? Они You're a cowherd boy. да ты пастух, What's this nonsense? что ты несешь? He said, no, you should look at my feet. Look at all the auspicious signs on my feet. Не верите, посмотрите на мои стопы, там есть все благоприятные знаки, которые указывают на это. Yeah, that doesn't mean anything. Это ничего не значит. Radharani's got all those signs as Ну, well. в Радхарани тоже есть все знаки, ну и что? Or when Radharani met with Krishna at Kurukshetra, Или когда Радхарани встретилась с Кришной на Курукшетре, and all the gopis had come, they hadn't seen Krishna maybe 50 years. все гопи пришли, и они не видели Кришну, может быть, 50 лет. They were just this close to dying, actually. И они были совсем близки к смерти. So Krishna, he's very rasik shekar. He's very expert. Кришна, он очень экспертный в вкушении расы, как шехар. So in Ras, there's a party can either be favorable or unfavorable. В расе есть вещи, которые помогают этой расе, есть, которые неблагоприятны. No. Anyone, if there's two people, Есть два человека. so one person could be enthusiastic or not enthusiastic. Кто-то из этих людей может быть энтузиастичным, а кто-то нет. So Ras depends on one person has to be enthusiastic, other person has to be not enthusiastic. И раса, она очень сильно зависит, если один будет энтузиастичный, другой должен быть не энтузиастичный. You see, if both of them are very eager, Если они оба ищут встречи, тогда это just скучно. Haribol, Haribol. Then no excitement, no adventure. Тогда нет никакого приключения. And if both are against, Но или если оба они против этой then no встречи, meeting. тогда не будет никакой But if встречи. one really wants, and the other one really pretends doesn't want, А если один очень хочет, а второй притворяется, что не хочет, so then we can get some interesting situations. тогда могут, это место для проявления очень многих интересных ситуаций. So Kurukshetra, Итак, Курукшетра. usually Krishna's eager and the gopis are left-wing gopi, they don't want. Обычная ситуация это когда Кришна хочет встречи, а гопи левого крыла они не хотят. They want, Они хотят, but they don't show it но они не показывают, to increase Krishna's eagerness. чтобы увеличить Кришну на желание. So that time gopis were very eager. В это время гопи были очень жадны к встрече. So Krishna, А Кришна, instead of saying, "Oh, I'm sorry you've been missing me. вместо того, чтобы сказать ему, я так переживаю, I've been missing you as well. что вы потеряли меня, я Oh, how could we не live видел вас. without each Как other?" же мы жили друг без друга? So instead, he put forward a different approach. Он начал совершенно по-другому себя вести. He said, "You're suffering separation. I don't know why you're suffering in separation. Он говорит, вы страдаете в разлуке, но я не могу понять причины этого.
Don't you know I'm the Supreme Lord? Вы что, не знаете, что я Верховный Господь? I'm present in everyone's hearts. Я же присутствую в сердце каждого. All you have to do is to meditate on my lotus feet in your heart. Если вам этого мало, можете медитировать на мои лотосные стопы в своем сердце. And then you won't feel any separation at all. И тогда никого разлуки не будет. Like the yogis do. Подобно, как делают это йоги. So Rav said, oh, you think we should be like yogis? Вот они разлились. Ты думаешь, мы должны становиться такими, как You think we йоги? have to meditate on Ты думаешь, your мы lotus должны feet in our медитировать на hearts? твои лотосные стопы в своем сердце? Those yogis, they're like KG class, kindergarten. Детский сад. Детский сад эти йоги на самом деле. They're meditating on your lotus feet. Maybe they'll see them, maybe they won't. Они медитируют на твои стопы. Может увидят их, а может и нет. But we used to hold your lotus feet. А мы держим твои лотосные стопы. So no awe and reverence at all. И нет никакого почтения. Even Krishna is like pretending to suggest that he's the Supreme Lord. И даже если Кришна притворяется, что он является Верховным Господом, They won't accept. они не хотят этого принимать. So this is Vishrambha. This is extreme Vishrambha. И вот такая это необычайная вишрамба. That's only beginning of this dialogue. Huh? That's only beginning of this dialogue. Yes, only the beginning. Это только начало этого диалога. Lord Chaitanya Mahaprabhu, he presented that very pathetic. Very pathetic. Это значит, Трогательно. Господь Чайтанья представляет этот диалог очень-очень трогательно. In Chaitanya Charitamrita, very beautiful. Читание Чайтамрити это очень прекрасно описано. So when I was in America, Savita Devi came, Когда я был в Америке, приехала Савита, and she was giving Harikatha, this она давала particular topic. харикатху, и именно об этом, Everyone was об crying. этой теме все плакали. Another example, Другой пример. Lord Shiva and all other devatas, Господь Шива со всеми другими полубогами, they came to Krishna, они пришли к Кришне, and they're offering prayers. начали Oh, you are the Supreme Lord. Oh, you are supremely opulent. О, ты великий Господь, ты имеющий все богатства, Everyone is serving you. все служат тебе. And Krishna's friend Arjun, not Pandava Arjun, cowherd Arjun. А есть у Кришны такой друг, пастушок Арджуна. Не So he's Панда, looking at не Krishna. Панда. Он посмотрел на Кришну, So he sees there's some dust on his peacock feather. и он увидел какой-то пыль на его павлинем перья. So, И начал сбивать. another time, В другой раз, when Brahmaji came to offer prayers to Krishna, когда Брахма пришел, чтобы предложить свои молитвы Кришне, and he was bowing down, он начал кланяться. 4 helmets going on the ground, dong, dong, Четыре dong, головы Брахмы Дон, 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 дон. стучали об землю, когда dong, он dong, кланялся. dong, dong, dong. Шлемы их стучали. And the cowherd boys are laughing. А пастушки смеялись с этого. Hey, who's this guy with 4 heads? Chow up, chow up. Кто этот парень с 4 головами? Чапом. No one reverence at all. Никакого почтения. Just laughing. Они просто смеялись. Bro, he's a real freak, look. Он очень смешон. So this pranay, this comes in Sakiras. Это праная достигается на уровне сакирас. So priti, rati, then that will come in Shantaras. Так прити или рати, оно достижимо на уровне шанты. Prem at Dasiras. Према на уровне дасирас. And now pranay, А праная Sakiras. на уровне сакирас. So it means that once everything, life, mind, heart, everything is part of the beloved. Это значит, что все, что у нас есть, ум, сердце, жизнь, все принадлежит возлюбленному. Completely at ease with the other person. Они полностью сливаются с другой личностью. No difference at all. Нет никакого различия. So it's said that Krishna's love for the cowherd boys and the cowherd boys for Krishna, same level. И говорится, что насколько Кришна любит мальчиков-пастушков, настолько же сильно любят они находятся на The одинаковом character of their love is the same. и характер их любви одинаков. So after pranay, Выше пранаи man. находится ман. So man, when the devotee considers herself to be very, very dear to Krishna, Когда преданные считают, что они очень-очень дороги для Кришны, then pranay comes higher.
любовь поднимается выше пранаи. And it takes a very crooked form. И она принимает очень изворотливые формы. Pranay means close, straightforward love. А праная значит очень сильная прямолинейная любовь. But man means that it becomes difficult to approach the heroine. А ман значит, что становится очень тяжело приблизиться к герою или героине. Heroine thinks that, oh, my love for him is so great. Героиня думает, что моя любовь к нему такая великая. He's completely controlled by my prema. Он полностью контролируется моей премой. And actually that's a fact, Krishna's control. И на самом деле это факт, потому что Кришна контролируется. Many of the pastimes in Braj, Очень много игр во Врадже, they're to do with man. которые происходят с маном. When the gopis have man, so then Krishna has to resolve the man in different ways. Когда у гопи появляется ман, то Кришна пытается этот ман успокоить любыми способами. Different kinds of man. И бывают различные виды мана. Some man with cause, some without cause. И бывает ман с причиной, а бывает без причины ман. Once, Srimati Radhika said to Krishna, Однажды Шримати Радхика она сказала Кришне, she said, I want to see how you love all of the gopis together at the same time. я хочу понять, как же ты можешь любить всех гопи одновременно. And Krishna said, okay. Вот в то же время Кришна сказал, And then хорошо. during the rasa dance, И в течение танца расы she saw how he was dancing with all the gopis at the same time, like with her. она увидела, что как Кришна танцует с каждой гопи одновременно, так же, как танцует с ней. He's dancing with everybody like with me. Он танцует так же, как и со всеми, как и со мной. And left. И оставила танец раз. No cause. She'd already told Krishna she wanted. Никакой причины, потому что она сама попросила Кришну об этом. But sometimes, yes, there's cause. Но иногда есть причина. So then Krishna has to work very, very hard. Тогда Кришне приходится потрудиться, чтобы успокоить ман. Sometimes he appears as brahmachari. Иногда он является как брахмачари. Once he came to Jyotila's house. Однажды он пришел как брахмачари. Alak Niranjan, Alak Niranjan. He's calling for donation. Он просил таким образом пожертвования. So Jyotila came out. Джатила вышла. She'd been making cow dung patties. Она сделала лепешки из навоза. Oh, I'll give you donation. О, я дам тебе сейчас пожертвование. He said, no, you're dirty. Нет, ты грязная. This is Krishna. Это Кришна. But he's dressed as brahmachari. Но он одет как брахмачари. So this brahmachari says, hey, you better give me a donation quickly or I'll curse you. Говорит, если ты мне сейчас быстро не дашь пожертвования, я прокляну тебя. Your son will die and all your cows will die. Твой сын умрет, и умрут все твои коровы. So then Jyotila called out, oh, Radhe, Radhe, Джатила начала говорить, рады. come and give donation. Пожалуйста, выйди дать пожертвование. No. Нет. They're all saying I'm chaste. I don't want to have anything to do with any man. Я очень благочестивая девушка, я не буду... No, come on, you must. И с мужчиной. So then Быстрее, давай, выходи. Она puts a veil over her face, покрыла лицо вуалью. and comes with a tray of rice and flour and all these things. Она вышла там на встречу с цветами, рисом. So she comes up covering her face. Here. Она с покрытым лицом отдала пожертвование. So the brahmachari said, Брахмачари говорит, actually I didn't want this donation. на самом деле мне не нужно твое пожертвование. I know you have a greater treasure, Я знаю, что у вас есть огромное a сокровище, very precious jewel. очень драгоценный камень. I want you to give me that jewel. Я хочу, чтобы вы подарили мне его. What? Это значит, что? What's this brahmachari talking about jewels? Что этот брахмачари вообще говорит о этом сокровище? Now, what jewel you're talking about? О каком драгоценном камне ты говоришь? I want the precious jewel of your anger. Я хочу, чтобы ты подарила мне драгоценность своего гнева. She looked, oh, Она it's посмотрела, sharp. Tips the whole plate all over at и them. она высыпала все содержимое тарелки ему на голову и ушла. But she laughed. Но она смеялась. So when she laughs, that means man is finished. И когда она засмеялась, это значит, что гнев уже ушел. So many pastimes with man. Очень много есть игр, связанных с маном, с гневом. Krishna's ultimate weapon against man is the flute. Самое действующее оружие против мана у Кришны это флейта. So when Srimati Radhika's man is very, very deep, Но когда ман Шримати Радхики очень глубокий, she puts something in her ears. чем-то затыкает себе уши, I'm not going to hear his flute. чтобы не услышать его флейт.
And when man is deep also, so Krishna will come to the kunja. И когда ман очень глубокий у Радхики, Кришна приходит в кунджу. Srimati Radhika is saying, don't let any black in. Не позволяйте, Кришна дает наставление своим саки, не пускайте никаких черных. Paint those tall trees black, white. Покрасьте вокруг меня все тамаловые деревья в белый цвет. Cover your hair. Покройте свои волосы, чтобы они видели ничего. You've got black eyebrows. You've got to paint those with sandalwood paste. Покройте свои брови и ресницы сандаловой пастой, чтобы они тоже не были черными. Don't let any black bumblebees in here. Не позволяйте даже шмелю черному сюда залететь. Anything black should immediately remember Krishna. Потому что все черное будет мне сразу же напоминать о Кришне. And don't let that friend of Subal come. И не позволяйте его другу Субалу заходить. So Krishna will come. И Кришна пришел. And the manjaris are at the door. Манджари охраняет дверь. What do you come for? I want to see my Swamini. Ты зачем пришел? Я пришел ведь... No, she won't see you at all. Нет, она тебя не хочет видеть вообще. And then Krishna is praying to the manjaris. Кришна начинает молиться Манджари. Oh, please, you're so qualified, you're so beautiful. You're so close to my Swamini. Вы так близки к моей Свамине. He's very, very clever. Он очень разумный. So in the end, I'll go and see what she says. И в конце концов я пойду и посмотрю, что она скажет. And then the manjari go to Srimati Radhika. Манджари приходит к Шримати Радхике. There's some fellow at the door. He wants to see you. Party. Там какой-то парень у двери, он хочет тебя видеть. No. And then 2 or 3 more times. Но она не соглашается, и так повторяется 2-3 раза еще. And then Radharani will say, how much does he want to see me? И тогда Радхарани спрашивает, насколько сильно он хочет меня увидеть. So that time Krishna he's flattering the manjaris very, very eagerly indeed. И тогда Кришна начинает молиться Манджари очень-очень искренне. So Manjari comes back and says, oh, he's almost dead in separation. Манджари приходит и говорит, он тут умрет от разлуки с тобой. All right, let him in. Ну ладно, позвольте ему войти. So then Manjari brings Krishna in. Тогда Манджари заводит Krishna shaking. Кришна уже трясется. So Rup Goswami said, this is the perfection, this is what I want, only this. И Рупа Госвами он говорит, вот это совершенство, это то единственное, чего я хочу. Chatuk Pashpanjali. Dearie, you don't want to sit here? So in Ujjvala Nilamani, Srila Rupa Goswami is explained. В Джвала Ниламани Шрила Рупа Госвами он объясняет. Lover and beloved, they're present together. Любящие и возлюбленные, они находятся They're вместе. very deeply attached to each other. Они очень сильно привязаны один к другому. They want to embrace. Они хотят обниматься, They want to look at each other. хотят смотреть на друг They want to друга, exchange affectionate words. хотят обмениваться прекрасными любящими словами. But they can't do these Но things. они не могут этого делать. What's stopping them? Что останавливает их? Man. Ман. This is that man. It's like anger. Ман подобен гневу. Hare Krishna. So, небольшой прерыв будет. Итак, Гопремананди. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Gaura Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol,
ки. То прерыв, ну, минут через 10. Начинаем еще. Харе Кришна. Вот эта халава очень тяжелая. Зато вкусно. Последний раз же после я ее. А первые полчаса вечерней лекции о чем были? Какие? На первые на полчаса опоздалось. Кто мы такой начали? Мы начали уже с раги. Да. У него тоже была очень сильная родительская любовь к ним. So he was also walking and looking back at them, И он just тогда relishing their beautiful шел faces. и смотрел, оглядывался постоянно на их прекрасные лица. And then devotee becomes apprehensive, or maybe something will happen to Krishna. И дальше преданные начинают волноваться, может что-то не так произойдет с Кришной. So in Vasudeva and Devaki, there's parental ras, У Васудева и Деваки тоже родительская любовь. but it's not so full Но она as in Mother Yashoda and не настолько Nanda полна, Baba, как любой мамы Яшоды и Нанды Бабы. because they know that Krishna is the Supreme Lord. Потому что Васудева и Деваки знают, что он Верховный Господь. So when Krishna appeared in Mathura, Когда Кришна явился в Мадхуре, of course we don't think that Krishna was born in Mathura. мы, конечно, не признаем того, что Кришна родился в Мадхуре. When he appeared, he had 4 arms, Когда он явился, Helmet, 4 руки, он был long шлем, hair, длинные волосы, golden ornaments. прекрасные золотые This is украшения. not birth. Это не называется рождение. He appeared, Он явился. and he was born in Gokul. А родился он в Гакуле. Our Gurudev was very emphatic about that. Наш Гурудев был очень строг по поводу If you этого. want to take up Rag Bhakti, Если вы хотите получить Рага Бхакти, you have to understand that Krishna was born in Gokul Mahavan, вы раз навсегда должны для себя понять, что Кришна and he родился в appeared Гакуле in Махаване, Mathura. а явился он в Мадхуре. So when Krishna appeared В то время, когда Кришна явился with 4 arms like с this, 4 руками, so obviously he's the Supreme Lord. было понятно, что он Верховный Господь. So Mother Devaki, Мама she was Деваки, confused. она была смущена. On the one hand, she's worshipping Vishnu as the Supreme Lord, С одной стороны, поклонялась Вишну как Верховному and on Господу, the other hand, she had parental mood towards him. а с другой стороны, у нее была родительская любовь по отношению к нему. So she said, "Oh, please hide yourself, Она попросила, пожалуйста, спрячься. because if Kamsa sees that you're the Supreme Lord, then he'll try to kill you." Потому что если Камса узнает, что ты Верховный Господь, он постарается убить тебя. She's not thinking that, oh, if Kamsa tries to kill the Supreme Lord can look after himself. У меня даже мысли не возникло о том, что если Камса попытается убить Верховного Господа, Господь о себе позаботится. So then Krishna said, okay. Тогда Кришна согласился. And then he became a very beautiful little baby. И он превратился в маленького прекрасного ребенка. So first he appeared as the Supreme Lord so that they would know that actually he's the Lord. И вначале он перед ними явился как Верховный Господь для того, чтобы они знали, что он Господь. And then he became a baby, and then Vasudeva took him Потом to он Gokul превратился в Mahavan. ребенка, и тогда Васудева отнес его в Гокул Махаван. So next stage, Rag. Следующая степень – это рага, развитие прямо. When Sneha has intense longing, Когда снеха становится очень интенсивной, it's called Rag. она называется рагой. So what are the symptoms of И Rag? каковы симптомы раги? A moment's separation is intolerable. Одно мгновение разлуки становится невыносимым. In meeting, sorrow becomes happiness. Во встрече страдания становится счастьем. And in separation, happiness becomes distress. А радость в разлуке становится стрессом. I described how Lalita saw Srimati Radhika watching Krishna. Я уже объяснял, как Лалита, она искала Шримати Радхику и Кришну. It was very, very hot, summer, June, July. Был середина лета, июль, было очень жарко. And she was standing on stones on Govardhan. А Радхарани стояла на камне очень остром и горячем. It's sharp and so hot. Этот камень был очень-очень острый и в то же время очень горячий. But it appeared to her as if her lotus feet were on a bed of soft lotus petals. Ее нежные стопы, они были подобны намного мягче, чем даже самый мягкий лепесток лотоса. Sometimes when we went to Nishinghapalli in Navadvip, Когда мы иногда отправляемся на Нрисимхапали в Навадвипе, late in the day, в конце дня, hot black tar rose.
Очень черная, горячая, раскаленная дорога. Hot, hot sun. Она очень-очень горячее солнце. Running down the road. Hare Krishna, sing a day, sing a day. Бегут по дороге и кричат Харе Кришна. So painful. Настолько болезненно. And Srimati Radhika is just standing, А Шримати looking at Радхика, Krishna, она completely стояла bliss. и смотрела в поисках Кришны и была полностью в блаженстве. So this is rag. Вот это рага. And then anurag. Выше еще уровень, это анурага. So when anurag means when rag makes its the beloved experienced in newer and newer varieties. Когда рага начинает приносить новые и новые варианты разнообразия в отношениях возлюбленных, There's anurag. это называется анурага. So what's the symptom of rag? Каковы симптомы раги? Ни секунды нету возможности терпеть разлуку. В разлуке боль кажется сладостью, а сладость кажется болью. Anurag. So what's the symptom of anurag? Какие симптомы анураги? Stanley. Новые проявления, какие-то отношения, новые качества. Seen in newer and newer and newer ways. Все становится, можно увидеть в новых и новых, с новой стороны. 4 symptoms. 4 симптома. The love between lover and beloved becoming more and more intense. Любовь между возлюбленным и возлюбленной становится все более и более интенсивной. Controlling each other by their love. Они могут контролировать друг друга посредством любви. Fear of separation even when the beloved is present. Страх о разлуке даже в момент присутствия любимого. Desire to take birth as inanimate objects connected with Krishna. И желание родиться в даже неодушевленном предмете, только чтобы быть постоянно в связи с Кришной. And in separation from Krishna, beloved sees Krishna everywhere. И в разлуке с Кришной возлюбленная видит Кришну повсюду, во всем. These 4 symptoms. Вот такие 4 симптома. So Srila Gurudev is giving example. Шрила Гурудева объясняет это. Once when Srimati Radhika saw Krishna, Когда однажды Шримати Радхика увидела Кришну, she said, "Oh, I've never seen such sweetness before. я никогда не видела такой сладости прежде. I've seen Krishna before, Я же видела Кришну раньше, but he's so beautiful. I've never seen him like this но before. он не был никогда таким прекрасным, и таким его никогда не Every видел. time it'll be like that. Every time. И каждый раз вот происходит то же самое. And Krishna, when he sees Radha, А когда Кришна видит Радху, he says, "Who's that girl? I've never seen anyone so beautiful." кто эта девушка, я никогда не видел никогда такой прекрасной. One time, then anurag, newer and newer. Так, признак анураги, что все становится новым и новым. So one time, Srimati Radhika was talking with Lalita about Krishna, Однажды Шримати Радхика, она разговаривала с Лалитой о Кришне. and she said, "Oh, Lalita, И она сказала: о, Лалита, who is this person who's called Krishna? кто эта личность, которого зовут Кришной? Whenever I hear that name, Krishna, I lose my mind." Как только я слышу одно только это слово Кришна, я теряю свой рассудок. So Lalita said, "Oh, Radha, you're always playing with him." Лалита говорит: о, Радха, ну ты же каждый день играешь с ним. So Radha said, "No, Радха говорит: нет, don't make fun of me. не смейся надо мной. It's not possible. Это невозможно. Such a thing is not possible." Такие вещи невозможны. Lalita said, Лалита говорит: "Radhe, Радха, I just this moment gave you into his hands. я только минуту назад вырвала тебя. You're with him right now." Ты была сейчас, только сейчас с ним. Radha said, "Oh, yes. Радха говорит: он, Oh, да. it seems to me I never saw him before." Но мне казалось, что я никогда раньше его не видела. Complete bewilderment. Полное очарование, изумление. So this intense attraction for each other. Это очень сильное, интенсивное привлечение друг к другу. One day Vrinda said to Krishna, Однажды Вринда Кундалата говорила с Кришной. she said, "Oh, Krishna, your mind is like a mad elephant. Она говорит: Кришна, твой ум он подобен сумасшедшему слону. And that mad elephant has been tied by the ropes of Radha's praying. А этот сумасшедший слон, он связан веревкой любви Шримати Радхики и ее премой. And her heart is like a deer. А ее сердце подобно оленю.
And you've tied her heart with the ropes of your praying. А ты связал ее сердце веревкой своей праны. Premvaichitya means that even when the lover is present, beloved is present, then still being afraid of separation. Премавачинтия значит, даже когда присутствует возлюбленный или возлюбленная, остается страх разлуки. Means, so for example, Srimati Radhika once, she was sitting on Krishna's lap. Как, например, когда Шримати Радхика, она сидит на коленях у Кришны, And a bumblebee came, и летает шмель, black one. черный. Bumblebee's called Madhusudan, И шмелей drinking the nectar. иногда называют Мадхусуданом, тот, кто пьет нектар. And Krishna's also called Madhusudan because he Krishna- also drinks nectar. Также называют Мадхусуданом, потому что он пьет нектар. So Madhumanga chased the bumblebee away with his stick. И Мадхумангал гонял палкой этого шмеля, чтобы And then he came back and said, "Oh, Madhusudan's gone. И вернувшись, сделал Мадхусудан He'll never come back." и никогда не вернется. And Srimati Radhika was immediately in deep separation from Krishna. И Шримати Радхика впала немедленно в глубочайшую Madhusudan's gone. He'll never come Мадхусудан back. ушел и больше не вернется. Oh, she was crying И and она crying начала and crying. плакать и без остановки рыдать. Where's Krishna? Where's Krishna? Где же Кришна? Где же He's Кришна? gone, he's gone. Он ушел. So how can it be possible that somebody would be like that? Как же это возможно, чтобы такое произошло, если она сидит у меня на коленях? Gurudev quotes Srila Jiva Goswami. Шрила Гурудев, он цитирует Дживу Госвами. So he said there's a special state of consciousness Он говорит о том, что есть особый вид where the сознания, mind becomes so absorbed in something, когда ум полностью погружается во что-то, it completely loses consciousness of anything и else. он полностью теряет сосредоточенность на чем бы то ни было еще. So Srimati Radhika, she becomes so absorbed in Krishna's sweetness, И Шримати Радхика иногда погружается в сладость Кришны настолько, so she forgets Krishna. что она забывает о самом Кришне. That would hear about further later on. Послушаем об этом дальше. So that's why, even though Krishna's there, she can't see him. She's looking, she can't find him. И даже когда Кришна присутствует там, она не может его видеть, не может Because найти. she's absorbed in the sweetness of his, and she's absorbed in his sweetness. Потому что она полностью погружена в его сладость. So Gurudev explains that sometimes the devotee can either experience Krishna or they can experience his sweetness. Иногда Шрила Гурудев объясняет здесь, что иногда преданные ему под силу воспринимать Кришну, а иногда его сладость. So Radhika will think of Krishna's qualities, А Радхика, она может думать о качествах Кришны. like the way he speaks, his singing, Может она вспоминать о его речах, о его сладостных пениях. and she sinks into that so much, and then she's saying, "Where's Krishna? Where's he gone?" И она настолько погружается в это, что она не может понять, где же Кришна, куда он ушел. And then she begins to look for him. И она начинает искать его. So then prema vaichitya. И это называется премавачитья. Srimati Radhika said to Lalita, Шримати Радхика, она говорит Лалите, "What's the use of this human form of life? какова польза от человеческой формы жизни? We're stuck here at home and Krishna's in the forest. Мы живем в домах, а Кришна ходит по лесу. But his flute is tucked into his waist. Но его флейта, она засунута за пояс. Imagine if we were Krishna's flute. Ты можешь себе только представить, если бы я была We'd флейтой always be Кришны? close to him. Мы были так бы близки всегда к нему. We'd be tucked in his waist, Мы всегда бы были очень близко or прижаты he'd be за holding ремнем. us in his hand, Или бы он иногда держал нас своими or руками, playing on us. или играл бы с нами. I should take birth as a flute. Я хочу родиться как флейта. I'll perform any austerity to take birth Я as his готова flute. совершать любые аскезы, чтобы следующее рождение мое было как флейта. When Krishna went to Mathura, Когда Кришна отправляется в Мадхуру, so Radha was seeing his spurti, means his image everywhere. Радха видит спурти, то есть видение его повсюду. She'd go run to meet him, Она бросается, чтобы встретиться с ним. and then spurti would disappear. И в это время ее видение, And then she would be видение very, very исчезает. unhappy. И она очень несчастна по этому поводу. Then coming after Anurag, И вернувшись дальше от Анураги, so then
bhav or mahabhav. Подаваясь выше, мы доходим до уровня бхавы или махабхавы. So bhav, mahabhav, they can be used. This is a different kind of bhav. И бхава и махабхава — это различные виды бхав. So there's a definition of mahabhav. Определение махабхавы: Anuraga sasamvedya dashang prapya prakashitaha yavadashraya vrittischa bhava ityabhidhiyate. Anuraga sasamvedya. Okay. When anurag becomes very, very intense, Когда анурага становится очень-очень интенсивной, it's called bhav она называется бхавой or mahabhav. или So махабхавой. it has three characteristics. И она имеет три характеристики, три качества. It becomes the object, sasamvedya. It becomes the object of its own experience. Она становится объектом собственного опыта. It becomes very, very manifest. Она очень-очень сильно That проявлена. means all the astasattvic bhavs are manifest all together. Это значит, что все 8 аштасатвик проявлены одновременно. And it reaches the state of yavad ashraya vritti. И они способны достигнуть уровня яши стаяврити. It means that Это значит, что the experience of Radha Krishna's bhav is transmitted to anyone present. это то, что вот тот опыт, который испытывает бхавы Радха и Кришна, он передается всем тем, кто находится рядом. But to the extent that they can appreciate. Но вместо этого никто не может это до конца оценить. Настолько, насколько они могут это оценить. Настолько, насколько каждый может это оценить, настолько и проявляется. Srila Gurudev, following Srila Jiva Goswami, Шрила Гурудев, следуя по описаниям and Srila Гурудева Vishwanath Chakravarti и Thakur. Вишванати Чакравати Такура. So he's given a very, very detailed explanation Он дает очень-очень подробное объяснение of всего this Sat Samvedya. с васовым веди. So I'll just briefly go through. Я очень кратко пробегусь. I really recommend reading. It's most extraordinary explanation. Каждому из вас очень рекомендую прочитать это, потому что это очень необычайное объяснение. So this refers to anurag tasting itself. Начиная с того, что анурага начинает вкушать сама себя. So first stage is Первая стадия этого. that the devotee becomes absorbed in Krishna's sweetness. Преданный начинает полностью погружаться в сладость Кришны. He forgets himself Он забывает о самом себе and he forgets Krishna. и забывает даже о самом And Кришне. he's just engaged in tasting. Он просто погружен, That's all. занят тем вкусом и больше ничего. He's forgetting himself, Забыл себя, who's tasting, того, кто вкушает. and he's forgetting the object that he's tasting, И забыл даже объект своего and вкушения. is just tasting. И остается только сам вкус. That's first stage. Это первая стадия. Then the second one, Дальше она развивается. So sweet anurag. In anurag, Krishna's sweetness can be tasted to its highest limit. It's the highest level of tasting Krishna's sweetness. И в анурага она позволяет вкусить самые высочайшие сладости, доступные только на этом уровне. Самые сладчайшие кусочки Кришны. It's too technical. Очень детально это технически. Taste. Combination of both. Anurag itself becomes the object of taste. So it means that first of all the devotee tastes Krishna, Сначала Кришна, преданный, он вкушает нектар Кришны. and then as anurag increases, Но по мере развития вот этой анураги, оно so then усиливается. this mood of tasting itself becomes an experience. И вот само настроение вкушения становится опытом. So this stage also the astasattvic bhavs become very, very brilliant. И вот на этом уровне аштасатвика бхавы достигают пика. Like Sri Chaitanya Mahaprabhu,
Например, как Шри Чайтанья Махапрабху. He often displayed all these bhavs together very, very brilliantly. Он очень ярко проявлял все сатвика бхавы вместе одновременно. In Rath Yatra, for example, Например, как на Радха-ятре. streams of tears, Его просто foam flowing from his mouth. слез лились, и пена лилась из его рта. His hairs are standing up, his body looked like a thorn tree. Его волосы стояли дыбом настолько, что он был похож на дерево из колючек. Perspiring and even blood coming from his body. Из него текла пот, не только пот, а даже кровь. Trembling, his teeth were chattering. Он трясся настолько, что его зубы не могли The удержаться. devotees thought his teeth would fall out. Они видели, что они боялись, что его зубы сейчас выпадают. He was trying to say Jagannath, Jagannath, he couldn't Он say. пытался сказать Джаганат, но только All at Джаганат. once. Это все одновременно проявлялось. This is like Mahabhav. Вот это проявление признаков Махабхавы. And then anyone who's around, they experience that as far as they are able. И все, кто бы ни находились рядом, они начинают чувствовать себя очень возвышенно, ровно настолько, насколько они способны вообще. Srila Gurudev, there's one verse in Ujjvala Nilamani. Гурудев цитирует замечательный стих из Жувала Ниламани. So here, Srila Rupa Goswami, Здесь Рупа Госвами, he's put all the different stages of praying into one verse. он поместил все различные виды премы в одном стихе. Radhaya bhavatascha chitta jatuni sveda vilapya krama yunjanadri nikunja kunjarapate nirdhuta veda brahma. So Brinda is telling Krishna, Бринда, она говорит Кришне. oh, she's saying to Krishna, seeing that Radha and Krishna together and they're displaying beautiful sattvic bhavs. А видя Раду и Кришну вместе, она рассказывает о различных прекрасных сатвика-бхавах. Like at midday when Radha and Krishna are at Radha Kund. Когда в полдень Рада и Кришна приходят на Радакунду, They're sitting together они сидят вместе, and their display of loving symptoms is so extraordinary. проявляют очень возвышенные, необычайные признаки любви друг к And другу. their friends are watching, they're completely spellbound. А их подруги смотрят на это, они полностью поражены этим. So Vrinda is looking, Бринда смотрит, she's saying, oh, you're like the king of elephants, она говорит, ты подобен царю слонов, sporting on the groves and Govardhan Hill. которые топчат резвиться на просторах Гавардхана. So love is like an artist А любовь, она подобна артисту, who's melting the shellac of your hearts. который плавит камни твоего сердца With the heat of your perspiration. под напором, сейчас, Теплом своего пота. No. So melting your hearts into one substance. он расплавляет все твое сердце и превращает в одну массу. So he's mixing this beautiful red color И он добавляет туда очень прекрасный красный цвет, to paint an extraordinary picture in this universe. чтобы нарисовать очень прекрасную картину этой вселенной. So then Srila Vishnu Chakravarti Thakur, he's explained how all the stages of rati are present in this verse. И дальше Шрила Вишванатха Чакраварти Тхакур объясняет, как все признаки рати, они проявлены в одном этом стихе. So it's prem. Это према. Prem means that the love can't be broken. Према, это значит та любовь, которая уже не может быть разрушена. So even though Krishna is the prince of Braj, Даже если Кришна, он является принцем Браджи, Srimati Radhika is supposed to be married to Abhimanyu. даже Шримати Радхика вынуждена быть замужем за Абхиманью. So there's reason for them not to meet. Это причина для того, что они могут не встречаться. But still they're meeting. Но они, тем не менее, So this is встречаются. prem. Это према. Then sneha means hearts are melting. А снеха значит, что сердце расплавилось. So he's describing how their two hearts are melting together. И он объясняет то, как два сердца расплавились и слились в одно. Not only that, but they're combining into one substance. Не только это, но они смешались настолько, что они превратились в одну единую субстанцию. This is pranay. И это называется праная.
Nirbhuta Veda Brahma. They've cast off the illusion of duality. Они за пределами иллюзии и двойственности. Radha and Krishna, they're two people or one person? Actually. Рада и Кришна это два человека, но одна личность. Это вопрос. They're one person or two persons? Вопрос в том, что их двое или не одна личность. Это одна личность, но они разделились. Кажется, что они разделились. So actually their two-ness, their duality is illusion. На самом деле двойственность, вот это, она является иллюзией. Really they're one. На самом деле они едины. So in pranay, this idea that they're two has disappeared and they're just realizing as one. На уровне праная вот эта идея двух, она полностью исчезает, и они полностью реализуют себя, чувствуют как единым. This is pranay. Это на стадии праная. Why are their hearts melting slowly? Почему сердце-то плавится медленно? Man. Ман. If there were no man, then their hearts would melt very quickly. Если бы не этот ман, их сердца уже очень быстро расплавились. And then rag means distress is experienced as happiness. И рага это когда уже счастье воспринимаешь за горе. So Brinda said that, oh, he's like an elephant on Govardhan Hill. И Бринда сравнивает это со слоном на поле Говардхан. Govardhan Hill is very rough. На самом деле холм Говардхан очень грубый. We don't have experience У нас нет такого опыта, because we can't climb on there. потому что мы не взбираемся на них. But we've been on Sakigiri Parvat. Но мы когда были на Сакигири Парвати, That's Varshana. на Варшане. So Varshana, there's this, not mountain, but like hill. Варшан это не горы, это такой холм. About the same height actually as Govardhan. На самом деле такой же сейчас высоты, как и Говардхан. So we go up there and you can see footprints, some few footprints. И когда мы поднимаемся наверх, мы можем увидеть там отпечатки стоп. It's very rough. Они очень грубые. So many thorns, small stones, the rocks are rough, very difficult. Там очень много шипов, камушков маленьких и камней острых. But Radha and Krishna, they're meeting together and they're experiencing difficulties as happiness. А Рада и Кришна пытаются встретиться, и встречаясь, они хотя встречают очень много трудностей, но эти трудности кажутся им счастьем. Navaranga Ingula Barai. There's a new color. Дальше говорится о новом цвете, That's Anurag. который называется анурага. And then so much is producing so much. И она из себя выделяет так много нового. And that means Mahabhav. И это называется Махабхавой. So in this way, Srila Vishnu Chakravarti Thakur, he's explained Так Вишванат Чакраварти Тхакур объясняет, how Sri Rupa Goswami has put all these symptoms into one verse. Рупа Госвами поместил все эти симптомы в один стих. Sri Chaitanya Mahaprabhu, he appreciated Sri Rupa Goswami's poetry so much. Шри Чайтанья Махапрабху очень сильно оценил поэзию Шри Рупы Госвами. He said his handwriting is like rows of pearls. Он говорил, что твоя рука, она пишет подобно тому, как она издает лепестки роз. And his poetry makes any other poetry seem bitter. А твоя поэзия делает всю другую поэзию горькой. Sometimes Rupa Goswami, he could write a poem that you could read it like it was on a strip of paper, like that, and it would two ways and the same word would come in the middle. Extraordinary poet. И иногда Шрила Рупа Госвами писал такую поэму, что ее можно было читать только посередине скрученных двух таких папирусов. Hare Krishna. Any questions? Какие-то вопросы? Now we come to the end of that description of coming from Rati to Prem. И сейчас мы подошли к концу описания от уровня Бхавы до уровня Према. Дима. Я не могу понять, Радха, это уже не... Это тот же Кришна, но по-другому, но это не индивидуальная душа у Радхи. We can't think of soul like we're soul. Мы не можем думать о душе Радхи как о такой же душе, как мы. Even though Srimati Radhika actually used that Даже если Шримати Радхика может использовать, when she spoke to Krishna. когда она говорит с Кришной. One time,
Однажды она... Krishna wanted to hear Radha speak about their love. Однажды Кришна захотел услышать, чтобы Шримати Радхика сама рассказала о своей собственной любви. And Gurudev said especially he wanted to hear from Radha how her love is higher than his love. И причина того, что он это хотел услышать, чтобы понять, услышать от самой Шримати Радхики, насколько ее любовь намного выше, чем его любовь. But he thought, if I go like Krishna, she won't want to speak to me. Но если я приду к ней в образе Кришны, она никогда не расскажет мне об этом. So always in Krishna Lila, there's always new, interesting things. И поэтому в Кришна Лиле всегда есть новые какие-то интересные вещи. Like one devotee in Radhakund. Как один преданный с Радакунды. He wanted to offer respects to one devotee who lived there. Он хотел, будучи на Радакунде, этот преданный хотел предложить жителю Радакунды поклоны. So he came in a helicopter. Он прилетел на вертолете. And he dropped tons of rose petals. И он сбросил тонну лепестков роз на жителя Радакунды. So, like that, Krishna or Radha, they'll do impossible things to create more and more new situations. И подобно этому Лила Рада и Кришна, они постоянно делают все что-то новое, чтобы были новые разнообразные. Like people here, you like to go to a museum or you want to go to the circus. Как, например, люди здесь, они любят ходить в музей или в цирк. So Radha Krishna's pastimes, it's like constant circus. А игры Рады и Кришны — это не прекращающийся цирк. Always new. Все время что-то новое. So Krishna decided, okay, I'll go to Srimati Radhika, I'll dress myself as a girl. И Кришна решил переодеться как девушка и отправиться к Шри Радхе. And then, anyway, in the course of the conversation, в конце этих причины их разговора, Radha explained to this girl. Рада начала объяснять этой девушке. People think we're two people. Люди думают о двух людях. But actually, we're one soul with two bodies. Но на самом деле мы одна душа в двух телах. Like Srila Prabhupada, my Guru Maharaj, writes in one of his commentaries. Как Шрила Прабхупад, мой Гуру Махарадж, написал в одном из своих комментариев. He said, Radha and Krishna a big puzzle for the materialists. Шримати Радхика и Кришна — они большой пазл для материалистов. It's very difficult to understand. Очень трудно понять их. Krishna is one. Кришна один. Because he's the absolute. Потому что он абсолют. But like yesterday, I explained in some detail. Как я вчера в деталях объяснял что-то. Krishna, he's enjoying in himself. Кришна самоудовлетворенный. So that part of himself which gives him pleasure. И та часть его же, которая дает ему счастье. That is Radha. Это Радха. And sometimes, instead of Krishna just enjoying in himself, иногда вместо того, чтобы Кришна наслаждался сам собой, that bliss-giving personality это счастье ему дает личность, appears separately. которая является отдельно от него. Ну, в этом-то и суть игры все. Я так понял. Как это повлияло? Кто-то знает, как добавляют. Ты знаешь, как добавляют в скайпе там еще людей в группу? Есть группа уже, а кто-то позвонил, я не знаю, как добавляют. Там должно быть эту группу или что-нибудь. Ну да, должно быть, но я не вижу. И в меню там по правой клавише мыши что-нибудь. Хари Кришна. Харибо, Харибо. Но сейчас как общая связь. Я не совсем понимаю, как добавлять просто. Я стараюсь это понимать.
Знаешь, как это делать? Ну, Арундати Анил Кришна, они позвонили. Да, все уже закончилось, да? Не закончилось, не закончилось. Не совсем. Ну, чуть-чуть, да, продолжаем. Я прошу прощения. Микрофон отключаем. Ага. Окей, минуточки. Я стараюсь подавлять вас. Я не понимаю, что делать. А там вверху написано сохранение в группе списков. Join calls. Ну. Сейчас. Арундати, сейчас слушаешь? Алло, да, Гуру Махарадж, я слышу. А Анил Кришна здесь? Хорошо. Ну, все нормально тогда. Извините, пожалуйста. Окей, Хари Кришна. So, ушел. У вас это что? So, Radha is that part of Krishna who's good. I can't answer separate calls now. Я сейчас не могу отвечать на отдельные звонки. У нас есть групповая связь. Now it's a group connection. Сейчас групповая связь, и я не могу отвечать кого-то еще. I can't answer separate calls. So Radha is that part of Krishna Итак, Радха — это часть Кришны, who's giving happiness to Krishna. которая дает счастье Кришне. So in one sense, they're one and the same person. С одной стороны, они одна и та же личность, But in another sense, they're distinct from each other. а с другой стороны, они отделены друг от друга. Because Radha is giving pleasure and Krishna is receiving pleasure. Потому что Радха дает счастье, а Кришна принимает его. So two in one. Like yin and yang. Как инь и янь. They're the original yin and yang, Radha Krishna. Они изначальные инь и янь. If you see yin and yang, so yin has yang and yang has yin also. И янь в ине, а инь есть в яне. То есть, And together they make one system. а вместе они создают одну систему. So Radha and Krishna one. Вот так Рада и Кришна, они едины. Like Krishna's Kaviraj Goswami, he's explaining. Как Шрила Кришнадас Кавираж Госвами он объясняет. He's saying that Radha and Krishna, they're one, Он говорит, что Рада и Кришна не but едины, they've separated eternally. но навечно разделились. And now again they've become one as Lord Chaitanya. И теперь снова они соединились в единое, чтобы стать Господом Чайтаньей. Okay. Да. Any other questions? Еще вопросы? Сказали, что все эти уровни любви Шрила Рупа Госвами поместил в один стих. А в какой это стих? Radha. Минуточку. Radhaya bhavatash chitta jatuni. Radhaya bhavatash chitta jatuni sveda vilapya krimat. Что Канатини? Ну, здесь в Чайтан Чартам, Шикшамри. Шикшастик. Вот из-за печи. На английском 96. Не знаю, кто-нибудь столист по шлокам. Радхая Бхавати. Повторите, пожалуйста, еще начало его. Радхая бхаватас чичитта джатни. 133. Ну это же он и есть, собственно. Это уже Ламана есть? Нет. Вот царь славы, извлекающийся в рощах Гавардхана, супружеская любовь, искуснейший художник, который в жару вашей испарины медленно растопил мягкую смолу ваших сердец, чтобы сплавить их в одно целое. Затем в полной мере подмешал туда киноварь вашей новой раги, чтобы создать на стенах Дворца Вселенной необыкновенную картину.
А откуда стих? It's Ujjvala Nilamani. Есть еще один параллельный, его Джавадхарми. А. Там любовь Радхи и Кришны, там тоже красиво описывается, она украшает всю вселенную. Я не знаю тоже откуда, но что-то подобное. It seems to me that's the same verse. Мне кажется, что это тот же самый стих. Да. Может быть. Because that verse is definitely there in Jaiva-dharma. Потому что я уверен, что этот стих есть там в Джавадхарме. Any other questions? All Еще clear? вопросы? All clear, all completely dark. Все понятно или все полностью непонятно? When I was in Switzerland, in Sweden, Когда я был в Швеции, so I met one old gentleman in the university. я встретил одного пожилого джентльмена в университете. So he remembered how Albert Einstein came to give a talk at the university. И он помнит еще, как Эйнштейн давал лекции в университете. So there was a very famous physicist called Paul Ehrenfest. He was the master of ceremonies there. Был очень известный физик Паул Ehrenfest. И он там присутствовал на этой церемонии. So Einstein gave the talk, Эйнштейн давал лекцию. and Ehrenfest stood up at the end. А Эйнштейн стал в конце. Professor Einstein, Сказал: профессор Эйнштейн, thank you so much for your talk. спасибо вам большое за вашу лекцию. Unfortunately, I don't think that anybody understood it. К сожалению, я думаю, что никто этого ничего не понял. Could you please repeat your talk? Они могли бы еще раз повторить свою лекцию. So Einstein gave the talk again. Эйнштейн снова повторил все, что он Then at the end, Ehrenfest stood up. И в конце опять Эйнштейн встал. He said, Professor Einstein, Сказал: профессор thank Эйнштейн, you so much for repeating your talk. спасибо за то, что вы повторили еще раз свою лекцию. As far as I could understand, Paul Dirac, he understood. И насколько я могу понять, что Пол Dirac, he was also a very famous physicist. тоже был очень известным физиком. He understood your talk, Только он смог понять вашу but I don't лекцию. think anybody else Я did. не думаю, что кто-то еще это. So, would you mind giving your talk again, please? Если вы не против, еще раз повторите нам все. So then Einstein gave his talk the third time. И тогда он третий раз Эйнштейн начал говорить. So I think probably what I said here. И я думаю, что на самом деле все, что мы I think обсудили, Dira understood, but I don't know who else did. я думаю, Дхира понял, не уверен, что еще кто-то это понял. Тут надо еще много раз послушать нам всем. So many. We have to read and hear so many times. Потому что здесь нужно читать много раз это. It's such, just to know that our acharyas have such deep loving wisdom. Потому что, чтобы хоть немножко понять, насколько глубокое мышление имели наши ачарьи. Amazing science of love. И изумительные признаки любви. I know that I can never exhaust this in this lifetime. И я знаю, что я никогда не достигну этого в этой жизни. It goes deeper and deeper. Потому что они все углубляются. Like the story about a Zen master in Japan. Как есть одна история от дзен-учителей в Японии. So if anyone said, "What is Zen?" Если кто-то спрашивал, что такое дзен, he would go like this, он делал Just hold up his finger. палец like that. и пальцем дал просто. So that was expression of his Zen. Это был его опыт, что такое дзен. So he had a disciple, У него был ученик, and the disciple started to copy the master. и ученик начал пытаться копировать своего учителя. So whenever anyone asked the disciple, they'd say, "Oh, you study with the И master. когда кто-то говорил: "О, ты учился у этого учителя?" Он говорил: "Да." Can you tell me what is Zen?" Может, ты мне можешь сказать, что такое And дзен? the boy would go. И он тогда тоже поднимал палец. So one day the master called the boy. И однажды учитель позвал этого ученика. He said, "What is Zen?" И он спросил: "Что такое And the дзен?" boy goes like this. И он поднял And the этот master grabbed his finger and cut it off with a knife. А учитель схватил его за указательный палец и отсек ему его. And the disciple at that moment, he got enlightenment. И в это время как раз пришло озарение этому ученику. So afterwards, Zen is very, very mysterious. И после этого он понял, что дзен он очень мистический. I'm telling, Zen is mysterious. Я говорю, что дзен он очень мистический. When I was studying Zen in a Zen monastery, Когда я изучал дзен в дзен-монастыре, the monks used to say, "Zen what karima Zen." монах говорил вот так: "Дзен вот." It means I haven't got a clue what Zen is about. I don't understand it. Я сам не понимаю, что такое дзен.
So the boy said, he said at the end of his life, he said, in my life I couldn't exhaust this one finger Zen of my master. И вот в конце жизни этот ученик сказал, что я не смог ничего за всю свою жизнь понять даже на один палец то, что понял мой мастер, учитель. Tapamrishya said, we'll try to understand. We have to read Gurudev's books. Нам надо читать книги Гурудева. This Shikshashtaka is such a treasure trove. Шикшаштака это такая драгоценность. So just to know that Lord Chaitanya, Rupa Goswami, Srila Vishnu Chakravarti Thakur, our Gurudev, they have this deep loving wisdom. У них очень-очень была глубокая, любящая мудрость. They're talking about love that we can't imagine. Они говорят о той любви, которую мы себе даже не можем And it's представить. all so clear for them. It's so clear. Но для них она так ясна. When they hear about Radha and Krishna's pastimes, Когда они слышат о играх Рады и they're Кришны, saying, "Oh, this is happening. This is this stage. This is this Vyabhichari Bhav. This is the Sanchari Bhav. This." они сразу разбирают это на запчасти, говорят, это Vyabhichari Bhav, это Sanchari Bhav, это то, это такая любовь, это такой уровень. We've come to the right place. Мы пришли в нужное место. You had a question? Уже все. Уже все. Что такое дзен? Что такое бхакти? О чем мы говорили? Как, что еще? Ну, Вы хотели, да, Шигандхарма. Гандharva Sampratnashtaka. Just for some light relief. Песни Гандharva. Как он начинается, Махарадж? Vrindavane Viharato. Вот 359. Srila Gurudev, he mentioned 3 or 4 literatures. He said they're the Swarup of Manjari Bhav. Шрила Гурудев, он указывал на 3 или 4 произведения, в которых объяснялось Манджари Сварупа Бхава. No. The Swarup of Manjari Bhav means the very essential nature of Manjari Bhav. Очень-очень сутевая суть Манджари Бхавы. So one was Shri Gandharva Sampratnashtakam. Одна из них вот Гандхарва Самдарпа Аштака. Сампат. And another one, 359 в черных. Зеленых нет вообще. Gandharva Sampratnashtakam. Это должно быть. Vrindavane Viharito. Зеленых нет, это в черных только. Есть? Конечно. So one of these is this Shri Gandharva Sampratnashtakam. Так, первое произведение это Шри Гандхарва Сампрат. Another one is Shri Chatu Pushpanjali. Вторая Шри Чату Пушпанджали. That's a very beautiful poem by Srila Rupa Goswami. Это замечательная поэма, написанная Шрила Рупа Госвами. And Srila Gurudev has included that in Sri Manashiksha. А Шрила Гурудев также посвящен Манакшикши говорит. And then another one is Sri Vilap Kusmanjali. И еще одна это Вилапа Кусуманджали. So these especially. Это особые. So what page? Какая страница? 359. 359 на больших черных. А в зеленых? А на зеленых? 309. 309. 309. 309. Okay, I'm going to say something about reading Sanskrit poetry. Я сейчас что-нибудь скажу о том, как правильно читать на санскрите поэзию. How do we know what meter the poem is in? Какой размер? Какой размер этой поэмы, как мы можем How do we узнать? know? So there's this, actually it's a very, very simple rule. Есть очень простое правило. Every syllable in a poem Каждый слог в поэме, is either long or it's short. он бывает либо длинный, либо короткий. And long ones are like twice as long as the short ones. А вот длинный он в 2 раза длиннее, чем короткий. So how do we know which are the long ones, which are the short ones? Как мы можем узнать, какой из них длинный, какой короткий?
Подчеркивание. So first of all, if there's a long vowel, then it's a long syllable. Long vowel, что значит? Пробел. Vowel. There's consonants and vowels. Vowel means a, I, o. Да, гласные и согласные. And consonant is k, b, d. Согласные. Okay. So a long vowel means that's definitely a long syllable. Это однозначно очень длинный слог. Не очень длинный. Не очень длинный. Что на ростовом языке? Не говоришь перевод и не слышно. Да. Ну хорошо, буду петь, я не буду петь. Они Он перевод пока рассказывает. No, you do it. Okay. Я уже без сил. Is экстаз или Он is утомляет, да, микрофон? Нет, колобок, все хорошо. So long vowels are when you see there's a with a long line over the top. Когда мы, например, видим А на подчеркнутой сверху длинной линии, это длинная гласная. E with a long line. Или И подчеркнутая вверху U with a long line. У с длинной черточкой. E and O, they're always long. И О это всегда длинные. Now, a question arises: Возникает if there's вопрос. a short vowel, Если короткие гласные, does that mean that the syllable is short? значит это значит, что слог он короткий. Not necessarily. Но не обязательно. If it's followed by a single consonant, then it's short. Dear, can you? Ну что ты переводишь, я же не творился в этих словах. Я Понятно? пропустил. Так, да. I missed last statement. Okay. What do you... Как If читать? you have a short vowel Если есть короткие гласные, and it's followed by a single consonant, и они стоят в одиночном Если не идет одна согласная, then it's a short. I'll give an example тогда это короткий звук. тогда короткие звуки. Приведу пример. at last. 211. Okay, if we have a look at this, the first line of this poem. Если мы посмотрим на первую строчку этого стиха, этой поэмы, Yeah. Vrindavane viharatore hakeli kunje mattadvipa pravarakotaka vibramena. So there's long and short there. есть длинные и короткие там. First syllable is long. Первый слог он длинный, The second syllable is long. второй слог длинный, Third one is short. третий короткий, And the fourth one is long. четвертый длинный. Vrindavane. Вриндаване. First one, why is it long? First syllable, why is it long? Первый, Потому что и. Because you've got a Почему short длинный? vowel followed by two consonants. потому что я же не соображаю. не знаю. Потому что после него идет Две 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 согласные, поэтому он длинный, да? Yeah. You got d, that's double consonant. Как Это латинский. двойное согласный, So therefore it's long. поэтому он длинный. Brinda, why is the second syllable long? Почему второй слог он длинный? Because it's got a long A. Потому что у него длинное А. Vrindavane. Why is the third syllable short? Почему третий короткий слог? Nadarupa. Почему короткий? Да. Ну, я не знаю. It's a short vowel Потому что короткая согласная, короткая гласная. followed by a single consonant. No. За ней она следует за Одна согласная. одной согласной. The fourth one, Vrindavane, А is четвертый long слог, because он длинный, потому что Он всегда длинный, всегда it's длинный. always long. он всегда длинный. Then Viharator, Теперь вихаратор. da. Short, long. Короткий, длинный. Why? Почему? Because it's a short vowel followed by a single consonant. Потому что первый, он короткий гласный идет за согласным. Ха. Ха. Short vowel followed by a single consonant. Короткий
Потому что она Гласный, согласна. за одной согласной. Ra. Ламда, нет, ра. То же самое. Хочу. Tor. Дайте петь. Просто мозги закипели, что я могу сделать. Радиатор не работает. Это будет в Ютубе. Провокация. Ну ладно. Я сдаюсь. Саша один раз показывал в 2002 году, и мы так и поем. То есть надо. Пойте. К сожалению, у нас есть парализ переводчика. Я не знаю, совсем это парализ или экстаз. Но тем не менее, переводчик не работает сейчас. Катон, чтобы проверить. Ну ладно. Попоем вместе. Нет альтернативы. We read the translation first. Можешь Да, продлить? сначала мы прочитаем перевод. «О Деви Радхика, словно опьяненный царь слонов, резвящийся со своей царицей слонихой Шри Кришна, предается с тобой нектарным любовным забавам, листых кунджах Вриндавана, о Гандхарвика, будь довольна мной, и милостиво позволь увидеть ваши лотосоподобные лица». Окей. Повторяем, читаем вместе. Вместе. Вриндаване вихаратори хакели кунджей Матта двипа праваракаутака вибрамена Сандаршая сваювайоваданана винда Дванвам видехи маи деви крипам прасидам. So, Итак, Rupa Goswami, Шиларупа Госвами, he has a strategy. у него есть стратегия. And his strategy is, И стратегия заключается, he wants to get the highest, best, most. он хочет достичь высшего, лучшего и наивысшего. But he doesn't want Srimati Radhika to suffer from shock because he introduces the whole subject all at once. И он не хочет, чтобы Шримати Радхика она страдала от шока, представив все в одном. So it's like if somebody wants to borrow, or if somebody wants $1,000 Если, from например, a кто friend. хочет одолжить $1000 у друга, So he asks his friend, hey, Ivan Ivanovich, could you let me have $100? тогда он может спросить у своего друга: Иван Иванович, мог бы ты мне занять $100? Ivan Ivanovich says, yeah, $100, no problem. $100, не проблема, давай. She says, okay, if it's no problem, could I have $200? Говорит, ну если нет проблем, тогда может 200 сразу. No, okay, $200. Ну что, Okay. 200, нормально. Oh, it's normal? Это Нормально? да? No, давайте 300. Тогда давайте 300. So like this, gradually he's coming up to $1,000. Постепенно он доходит до $1000. So Rupa Goswami, he's employing the same strategy. Вот Рупа Госвами, он применяет ту же самую стратегию. So now what he's asking for darshan. Сейчас он просит о даршане. This is also this is already very, very high. Это на самом деле уже очень-очень To высокий get уровень, darshan of Radha чтобы Krishna. обрести даршан Радхи Кришны. But anyway, he's asking you, please В любом случае он let me спрашивает: have darshan when you're performing your beautiful pastimes. пожалуйста, позволь мне увидеть даршан, когда вы совершаете свои прекрасные игры. So Srimati Radhika says, okay, Шримати Радхика соглашается, говорит: да, no problem. хорошо, нет проблем. Anything else? Еще что-то? Yes. Да, да. So now second verse. Теперь второй стих. Перевод. Мы читаем перевод. «О Деви Гандхарвика, я тяжело страдаю в разлуке с тобой. В полном отчаянии я падаю ниц перед тобой, и с дрожью в голосе смиренно молю явить милость этому глупцу и принять его в круг твоих близких служанок». So why is this? What's the special request here? Почему, что здесь особенного в этой просьбе? Это вопрос. Это вопрос. What's he requesting here? What extra he's requesting? He wants darshan. Now what's he asking for? Принять в круг. Ну, он же, да, просит уже о служении какое-то, да? Принять его в свой круг. Да, в свой круг. Yeah.
Please accept me as your own. Пожалуйста, прими меня как свою собственность. So why he's asking that? Почему он об этом просит? What's the difference? What's the difference between first verse and second verse? В чем разница между первым и вторым стихом? Hey, мозги! В первом он хочет просто смотреть. Relationship. Relationship. Why is that important? Почему важность этих отношений? Relationship. Why? Потому что мы все хотим отношений, это сама наша жизнь. Like, what's the difference? Supposing I'm watching a football match. Ну, вот, например, какая разница, если я, например, буду сидеть и смотреть футбольный матч? So one of the players, captain of the team, И вдруг, например, капитан этой команды, I'm just a face in the crowd. No relationship. он просто для меня лицо из толпы, никаких отношений. I may be screaming, waving my scarf. Я могу кричать, махать своим флагом. Thousands of other people are doing the same thing. Тысячи других людей делают то же самое. It's the same thing, Rupa Goswami. То же самое Рупа He said Госвами. there's so many people who get darshan. Он говорит, так много людей получают. But I want something else. Но я хочу что-то еще. Nijigane gananang videhi. Please count me as one of your own. Пожалуйста, прими меня как свою. Whole different thing. Это совершенно другие вещи. I accept you as my Я принимаю вас как Swami. Свами. Ha Devi. О, You're my goddess. Ты моя богиня. I want you to accept me as yours. Я хочу, чтобы ты приняла меня как свою. Personal relationship. Личностные отношения. Why? Почему? Gurudev said everything depends on relationship. Потому что Гурудев говорит, что все зависит от отношений. Suppose there's an accident. Например, какой-то несчастный случай. Some guy almost died. Какой-то парень погиб. But if you find out that it's a relative, Но если вы узнаете, что это ваш родственник, whole different thing. все совершенно по-другому воспринимается. Like you hear all the time, oh, somebody died of cancer, somebody's got cancer, somebody's got Вы cancer. миллион раз, наверное, слышали о том, что тот умер от рака, тот умер от рака. People get cancer all the time. Да, люди умирают от рака But just постоянно. recently I heard a friend of mine's got Но cancer. всего недавно я узнал о том, что у моего друга Whole different thing. совсем по-другому воспринялся. Then every day I want to know what's happening, what's И happening. каждый день я теперь узнаю, что же происходит, что там. Because why? Because relationship. Почему? Потому что есть отношения с ним. Shinarjan Thakur, he's praying. Шиланартам достаточно. Эй, Баракарунакура. Please give me your mercy. Пожалуйста, дай мне твою милость. What mercy? Какую милость? Just count me as yours. That's all. Просто считай меня своим. Это все, что мне нужно. That's all. I want to belong to Я хочу your принадлежать тебе, group. твоей группе. Because if I belong to your group, I know that you'll take care of me. Я потому что знаю, что если я буду принадлежать твоей группе, ты позаботишься обо мне. So Srila Gurudev used to recite this verse before he gave Harikatha. Он цитировал этот стих до того, как давать Харикатху. Very, very important verse. Очень важный стих. Ha Devika Kubada Gadgadaya Jivacha Yache Nipacha Bhuvidandavadudbadarti Asya Prasavanavadasya Janasya Kritva Gandharvike Nijagane Gananam Videhi. Okay, Shrimati Radhika can agree. Хорошо, что Yes. Радика, она может согласиться, да. Anything else? Что-то еще? Well, yeah. Да. If I'm one of your group, then I want to be with you. Если я уже являюсь членом твоей группы, тогда я хочу быть с тобой. No, like, for example, what? Как, например, что? Well, for example, when you're with Krishna, Ну, например, когда ты с Кришной, he's so beautiful. ты так прекрасна. And I want to see how you're standing together. И я хочу видеть, как вы стоите вместе. And he's holding on to you with love. А он обнимает, набокачивается на тебя с любовью. And you're pushing him away. А ты отталкиваешь его. Let go of me, you monster. Позволь мне идти, у монстр. Gurudev is saying, not I'm saying. Это не я говорю, это Гурудев так говорил. So I want to see this. Я хочу видеть это. Not everyone will see this. Не каждый может это увидеть. Somebody may see Radha and Krishna standing on the altar. Кто-то может видеть Раду и Кришну, стоящих на алтаре, застывших. But not everyone will see how they're quarreling, loving Но quarrel. никто не может увидеть, далеко не каждый может увидеть их любовную Very, ссору. very intimate. Это очень сокровенно. Very close to understand their relationships. Очень близко, чтобы понять, какие взаимоотношения нужно быть. So, следующий перевод. Перевод 3 стиха. «О Шримати Рады Кашьяма, твой господин прекраснее самого Нараяны. Когда его левая рука покоится на твоем плече, своей красотой он пленяет каждого во вселенной. А ты
несравненная, очаровательней самой Лакшми Деви. Когда же я смогу по-настоящему поклоняться твоему прекрасному образу? Not just getting darshan. Нет, просто не то, чтобы просто получить даршан. Being in the group of Sputniks. Быть в группе спутников. And worshipping. И поклоняться, служить. So then, Shame Rama Ramana Sundara Tavarishta Samdaya Mohita Samasta Jagajjanasya Shamasya Vama Bhujabhatta Nunkadaham Tvam Indira Virala Rupa Baram Bhajami. Okay. Хорошо. Shrimati Radhika agrees. Шримати Радхика снова соглашается. So you can be there. Пожалуйста, ты можешь быть тут. Anything else? Что-то еще? Yes. О, да. What do you have in mind? О чем ты думаешь? You know, when you go off to meet Krishna at night. Когда ты идешь на встречу с Кришной ночью. Oh, you heard about that? Ты думаешь об этом? Yeah. Я об этом слышал, да. I heard that you go with just one or two of your sakis. Я знаю, что ты идешь туда на такую встречу только с одной или двумя твоими саками. And first of all, they take off your ankle bells so they don't make a noise. И прежде всего они заглушают твои колокольчики или снимают их, чтобы они не создавали шума. And then they dress you so that nobody be able to see you. Они одевают тебя таким образом, чтобы никто не мог тебя увидеть. So Radha says, oh, you heard all about that? Радha говорит, ты даже об этом слышал? Yeah. Да. So, okay, so what? Хорошо, но I want to be that saki. я хочу быть той саки. Now we're getting really close. И теперь еще становятся ближе отношения. Very, very close personal relationship. Очень близкие личностные отношения. Like when Gurudev was going on morning walk. Как Гурудев, он ходил на утренние прогулки. Especially at the beginning. Особенно в начале. Not everyone could go. Далеко не каждый мог пойти. He didn't like it all. Ему не нравилось, что много шло. I remember one time. So we were on walk, just a few of us with Gurudev. И мы были только всего несколько человек как раз вокруг Гурудева. And someone came up and. И кто-то подошел и тоже начал присоединяться. Gurudev said, "Oh, someone else has come to disturb my mood." Гурудев подошел и сказал, еще кто-то пришел, чтобы беспокоить мое настроение. So when we were in Mathura, когда мы были в Мадхуре, I knew what time Gurudev was going for his walk. Я знал, в какое время Гурудев будет выходить на прогулку. But I didn't want to. I wanted to go. Я хотел с ним пойти. But I didn't want to make it a trend. Но я не хотел доставлять беспокойство. So before he went, no, I didn't want other people to kind of join in because somebody else was there. Я не хотел, чтобы... Я не хотел, чтобы это был модным. Флешмобом не было. Flashmob. So I used to, before Gurudev came out. Я до того, как Гурудев выйдет. So I used to come out of the temple so that nobody could see. Я выходил из храма, чтобы этого никто не видел. And then I went off into that marketplace. Я ждал на рынке там их. And then I used to hide behind the pillar there. И наверху подушки ждал их. And then I'd wait. I'd see Gurudev coming out with Brajanath and Madhav Maharaj. Когда я видел, что уже Браджанат, Мадхав Махарадж и Гурудев подходят. Like that, and then when they went past, и когда они проходили, so then I'd sneak up and I'd я тихонечко подкрадывался behind them. И шел за ними. Gurudev would walk for a long time. He never looked back. Гурудев, он шел довольно долго и никогда не оборачивался. And then after some time he'd stop. Иногда он останавливался. He'd turn around and look back. И поворачивался назад, смотрел. And then he'd see who was there. И смотрел, кто там. Like first time he knew who was there. Будто бы он первый раз видел, кто там. So it wasn't so easy to get on morning walk with Gurudev. Это было не так легко попасть на утреннюю прогулку. So what to speak of getting on the evening walk with Srimati Radharani? Что же тогда говорить о вечерней прогулке со Шримати Радхарани? Only 2 vacancies. Только 2 свидетелей. And Rupa Goswami saying, I want to be one of them. И Рупа Госвами говорит, я хочу быть одной из них. Okay, so. 4 стих. О Деви Радхика, когда же ты примешь меня в круг своих саки? Когда позволишь мне нарядить тебя в саре, цвета темной тучи, и сняв с тебя ножные колокольчики, проводить живописную кунжу на свидание с Шри Нандананданой. Tam prachidena mudiracha vina vidhayo manjira mukta charanam cha vidhaya devi kunje brajendra tanayena virajamane
Nattam kada pramoditam abhisarayasya. Okay. So, anything else? Что-то еще? Yeah. Да. What's that? Что? Well, you know, when you go in a car Ну, to visit a friend, когда ты отправишься в ка? motor car, машина. Когда вы садитесь в машину, чтобы повидать своих So you друзей, leave the car in the car park. и вы оставляете машину на стоянке, So when you go to meet with Krishna, когда вы отправитесь встретиться с Кришной, I don't want you to leave me in the Manjari park. я не хочу, чтобы вы оставили меня на стоянке Манджари. I want to go with you. Я хочу отправиться с тобой дальше. And I want to help you, I want to serve you. Я хочу помочь тебе, я хочу служить тебе. I want to see how you're joking Я together, хочу видеть, как вы шутите между talking so собой, как sweetly, вы сладко and I'll беседуете. serve your lotus feet. Я буду служить твоим святым лотосным I'll стопам. bring you halvas, Я gushonka, принесу тебе nice fruit juice, халавы, сгущенки и прекрасных соков. and I just look at your beauty. И просто буду любоваться You're the твоей most красотой. beautiful in the world, Ты самая прекрасная в especially when мире. you're together. Особенно, когда вы вместе. That's what I want. Вот это то, чего я хочу. So you can read. I'm going to come back in 2 minutes. You can read the translation. Мы сейчас читаем. Перевод 5 стиха. Махарадж через минуту вернется. О Деве, там в Кунже, вы с Кришной, зайдете на ложе из прекрасных цветов и будете предаваться сладостным любовным забавам. Когда мне выпадет удача служить вашим лотосным стопам, величайшему богатству во всех трех мирах, когда же наступит этот долгожданный день? Здесь пауза. Два раза на раз. Нормально? Ой, включите Да, ключ. Выключить. Только что выключил. Ну, включим, выйти сейчас потянем. Окей. Повторяем вот этот стих. 5 стих. А где? Кунже. Повторяем вместе. Ага. Kunje prasuna kulakalpita kelitalpe samvishtayo maduranama vilasabhajam lokatraya baranayoshcharanam bhujani sambhahishyati kadaiva yojanoyam. Then this is general service. Это обычное служение. But then later on, Radha and Krishna, Но позже Рада и Кришна, they're exhibiting ecstatic symptoms. они будут проявлять очень экзотические So симптомы. that time I want to offer special service. И в это самое время я хочу предлагать особое What's служение. that? Fanning. Я хочу обмахивать вас. If somebody's hot, Если кому-то жарко, fanning is very, very nice service. омахивание это очень хорошее служение. One time, Vaikanas Maharaj, Однажды Вайканас Махарадж, long time ago, долгое время назад, Srila Prabhupada came когда Шрила Прабхупад приехал to wherever he was. туда, где-то, So he had a special service. у него было особое служение. He was fanning Srila Prabhupada. Он омахивал Шрилу Прабхупада. So for a long time he was fanning. Долгое время он омахивал его. Then he began to think, А потом он задумался. actually it's not very hot.
На самом деле сейчас не очень жарко. In fact, it's quite cool. Может быть, сейчас уже прохладно. So maybe Prabhupada doesn't want that. Может, Прабхупада не хочет такого служения. So Prabhupada looked around at him. Прабхупада повернулся на него. He said, "No need." Говорит, нет, не нужно. One time I got the chance to fan Prabhupada. Однажды у меня был такой же шанс замахивать Прабхупаду. We were in Africa, Мы были в Африке. so it was quite hot. Это очень жарко. Like a big peacock fan. И у нас был большой веер из павлинов. I was standing by Prabhupada Я стоял вот над Прабхупадой и омахивал. very artistically, Очень искусно. very artistically. But it wasn't making much draft actually. Но на самом деле это не давало большого потока воздуха. Prabhupada looked around at me and said, Прабхупада посмотрел на меня. "Do it." Он говорит, сделай это. Pardon me, Prabhupada? Пардон, что Прабхупада. Do it. Сделай. Я начал более And I started интенсивно. fanning like mad. Как сумасшедший начал омахивать его. Most pathetic time when Srila Gurudev went to Moscow 2010. Очень особое время было, когда Шрила Гурудев приехал в Москву в Terrible 2010. heat. I mean, terrible heat. Ужасная жара. And the air was so thick with smoke. There was forest fires all the way around Moscow. Просто воздух весь был пронизан гарью, потому что леса горели вокруг So Москвы. Gurudev was sitting on the vyasas. Гурудев сидел на Вьясасане. He turned to Brajanath. Он повернулся к Браджанатху. He said, "Why have you brought me to this place? I cannot tolerate." Зачем ты притащил меня в это место? Я не могу терпеть здесь. It's like Он задыхался. spirit. Anyway, I was fanning him Но then. тем не менее мы его омахивали. So Rupa Goswami, he wants to fan. Итак, Рупа Госвами, у него Very есть желание special омахивать. service. Особое служение. Oh, very good. Сейчас мы читаем перевод 6 стиха. «У Вриндаванешвари, насладившись любовными играми на берегу твоей Кунды, вы присядете отдохнуть на драгоценный трон под сенью древа желаний, и на ваших лотосоподобных лицах будут блистать капельки пота. Когда же я смогу нежно обмахивать вас чамарой, любуясь вашими прекрасными образами?» Kundarodasi vilasa parishramena Sedambuchum vivadanam buruhashriyoba Vrindavaneshwari kadatarumola vajo Sambhijaya vichamari chaya chamarena. Okay, anything else? Мы продолжаем. Что-то еще? Yeah. Да. Now, there's very special quarreling pastimes. Есть очень особенные игры, когда ссорятся Рада с Кришной. So, Radha and Krishna playing hide and seek. Они играют роль. No, they're playing hide and seek. Играют в прятки. Играют в прятки. Sometimes they play hide and seek, like one will hide in the bushes and the other one will try and find. Иногда они играют в прятки, когда кто-то прячется в кустах, а другой пытается найти. But Gurudev said sometimes they play hide and seek with their eyes. А иногда Гурудев говорит, что они играют в прятки глазами. So they're looking like this and the other's looking like that. Один отворачивается в одну сторону, другой в другую. And they И когда они подглядывают друг на друга, они резко отворачиваются, чтобы тот не увидел. so if the other one sees them looking, then they've lost. И тот, кто увидел того, что он подглядывает на другого, тогда But they он want to проиграл. see each other. Но они очень сильно хотят видеть друг друга. И они постоянно смотрят друг на друга. So playing hide and seek with their eyes. И так они играют в прятки глазами. So this time they're playing hide and seek. Вот так они играют в прятки. So, if Krishna, for example, he's looking for Shri Radha. Если Кришна, например, ищет Радху, So when he finds her, what happens? если он ее найдет, что произойдет? Anyway, they say hello to each other. Скажут, ну, привет друг другу. She's not sorry when he finds her. Но не будет никакой изюминки, когда он найдет ее. But this time something strange happened. Но в этот раз что-то произошло особое. She hid herself, Она спряталась так, and immediately Krishna went and found her. и Кришна сразу же смог ее найти. So she knows somebody's leaked information to Krishna. Она поняла, что кто-то слил информацию Кришне. So she comes out with Krishna, Она выходит оттуда с Кришной,
And she pretends to be angry. И она притворяется, что разгневана. And she looks at Rupa Manjari. Она смотрит на Рупу Манджари. Rupa, Рупа, why did you tell Krishna this? зачем ты это Рупе подсказала? Rupa goes, no, it wasn't Зачем ты me. Кришне подсказала? It was Chitra. She did. Это не я, She said, это Читра, это все please don't be angry with me. Пожалуйста, не злись на меня. And Krishna's watching and laughs. А Кришна смотрит на это, So и смеется. Это здорово, забавно. Krishna's so affectionate to the Manjaris. Кришна так любит Манджари. And they're so affectionate to him also. Они также очень сильно любят его. Like in that song, Как в этой песне, Thakur Bhaktivinoda. которую мы пели бы тут Кивину такую. Pranadhana. Krishna is my pranadhana. He's the wealth of my life. Кришна ценность моей жизни, он мой пранадхана. It's not that the Manjaris only love Radha and they're indifferent to Krishna. Это не так, что Манджари любят только Радху и им безразличен Кришна. How's that possible? Как такое может быть возможно? So Krishna, he's so much enjoying. Кришна, он очень счастлив, наслаждается. So Rupa is saying, oh, when will that day come? И Рупа говорит, когда же придет это? When I'll be so closely involved in your loving pastimes. Когда так близко буду увлечена ваши любовные игры. Sometimes, one time when I was in Mathura, Однажды, когда я был в Мадхуре, Gurudev was explaining, he was giving Harikatha. Гурудев, он давал Харикатху. So he said, you can meditate on this verse. Он сказал, что вы можете медитировать на этот стих. First of all, you can see from a long distance away. Сначала вы можете увидеть его на большом расстоянии. Like Radha and Krishna and Rupa Manjari and all like that. Рада и Кришна, Рупа Манджари, все они там. And then you can see Дальше. how Rupa Manjari is in that picture. Вы можете глядеться, что делает Рупа Манджари на этой And картине. then you can step into the place of Rupa Manjari. А потом вы можете последовать в место, So Radhika is speaking directly. и посмотреть, как Радхика непосредственно и к ней обращается. So somewhere I was giving Harikatha or talking to someone. Somewhere I was relating this, what Gurudev had said. Я чувствовал, что Гурудев. I was telling. Я говорил то, что повторял то, что говорил And Гурудев. Vichichi was there. И там был Вичитри. Vichichi is a very funny disciple of Srila Gurudev. Он очень смешной, забавный ученик Гурудева. Она? Вичитри, она забавная. Very funny relationship with У Gurudev. них очень такие забавные отношения с Гурудевом. One time, Gurudev said, Однажды Гурудев сказал, actually I think either I'm higher stage Kanishta, maybe lower stage Madhyamadikari. говорит, я думаю, что я, наверное, там или высочайшего уровня Канишка, или самого низшего уровня Мадхьямадхикари. Vichichi says, А Вичитри, Gurudev, Гурудев, you said that Kanishta can't tell one kind of devotee from the other. мы же говорили, что Канишка не может отличить одного преданного от другого. Means if you're Kanishta, how can you tell what stage you're on? Значит, если вы Канишка Адикари, как же вы могли определить тогда свой уровень? So anyway, she said, В любом случае, она говорит, no, it wasn't in Mathura, he said that in Bhaja. ты не была в Мадхуре, это было в Баджаре. Well, I haven't been to Bhaja, so I know it was in Mathura. Я никогда не был в Баджаре, я всегда был в Мадхуре. So she said, well, he must have said it in both places then. И она говорит, значит, вы это в обоих местах говорили. In other words, it wasn't just a one-off instruction, it was Gurudev giving some hint for bhajan. Это было такое очень серьезное наставление, намек, который дал Гурудев, как совершать баджан. Перевод. Перевод, да. 7, да, сейчас? 7. Вот высокая рада, когда наступит этот день, и ты с упреком обратишься ко мне. Эй, Рупа Манджари, зачем ты выдала меня? Потому что шутки ради ты спряталась в дальнем углу кунджи, а Шри Кришна смог найти тебя. Тогда я отвечу, прекрасно окая, не хмурься. Это не я, Читра Саки помогла Кришне. Когда любуюсь на вас, Кришна, я смогу произнести эти слова. Linam nikunja kuhare bhavatim mukunde Chitraiva suchitavati ruchirakshinaham Bhugnam bruvam narachareti mrisharushantvam Agre brajendra tanayasya kadanuneshe. Krishna, he's very affectionate to his devotees. Кришна, он очень любит своих преданных. He's called Bhaktavatsala. Его называют за это Бхактаватсала.
And when his devotees are very, very deeply in love with him, А когда его преданные очень близких he любовных actually отношениях becomes с ним, subordinate to them. он любит быть подчинен им. Like with Mother Yashoda, Как, например, с мамой Шодой. so she chastises him, Она ругает его, feeds him, кормит его. but he's even more dependent on the gopis. Но еще больше он зависит от гопи. And the devotees, the gopis like to defeat him. А гопям нравится побеждать его. And he likes it also. Ему это нравится. He becomes very happy. Он становится очень счастливым. When the gopis defeat him, he becomes very happy. Когда гопи побеждает его, он становится очень счастливым. So now Rupa Goswami is describing Теперь группа Госвами он объясняет. there's some loving argument between Radha and Krishna. Идет словесный поединок между Радой и Кришной. And Krishna is making some proposal, Кришна делает какое-то утверждение, and Radharani defeats him. а Радхарани разбивает его. And everyone's going, ha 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 ha, nya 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 nya. Jai Radhe, Jai Radhe. Ее подружки поддерживают Радхарани. And Krishna's so happy. И Кришна так счастлив. He likes to be defeated. Ему нравится быть побежденным. Like there's this pastime when we go to Govardhan. Как вот эти лилы, когда мы отправляемся на Говардхан. There was a revolution, and the Sakis, they took over from the cowherd boys. Когда была революция, и Саки не победили пастушков. And all the cowherd boys had to take low positions. И пастушки заняли более низкое положение. So Madhumangal, Krishna became the chief of police only. Только Кришна он был главным полицейским. So Radharani became queen. Радхарани стала царицей. It was like a palace coup. What's it called? Putsch. Путь. Shrimati Radhika became queen instead of Krishna. Царица стала Шримати Радхикой. So Lalita was the prime А minister. Лалита стала главным министром. And then the other Sakis, they became ministers. А другие Саки не стали другими And министрами. Krishna was just chief of police. А Кришну дали должность главного So the полицейского. cowherd boys weren't satisfied. И пастушки не были этим удовлетворены. So they made a plot. И они сделали, And they hid Krishna's flute. они спрятали Кришну на флейте. And then they complained to Lalita, who's the prime minister. И они начали жаловаться Лалите, которая была главным So министром. Krishna, who's the chief minister, the chief of police. Кришна, который был главным полицейским. So he came and said, "Hey, somebody's stolen my flute." Он пришел и сказал, кто-то украл мою флейту. So Lalita said, "What kind of chief of police are you? Лалита говорит, какой же ты тогда главный полицейский, если тебя обокрали? Can't even look after your own flute." Ты не можешь за своей флейтой следить. So Krishna said, "You don't understand. Кришна говорит, вы не понимаете. We know that actually Lalita, we know that one of Radha's friends has actually stolen this flute." У нас есть информация о том, что одна из подруг Радхики украла эту флейту. So I want you all to shake out all your clothes and your hair. Я должен каждый из вас проверить, потрусив ваши одежды. So they all shook out their clothes and their hair. Он Got nothing to hide. не смог And ничего then, найти. dong, Krishna's flute falls out of Lalita's hair. И вдруг из волос Лалиты выпадает флейта Кришны. Wow, was she angry? Она разозлилась. I've been framed. Я обман, это подвох. They've set me up. This is a plot. Они подставили меня, это все. You all have to come and swear that you didn't cheat. И каждый из вас должен прийти и сознаться в том, And что all вы the не cowherd boys just melted away. И все пастушки быстренько And only Krishna was left. И только Кришна остался. Krishna, do Кришна, you promise you'll never do this again? ты пообещаешь, что ты больше никогда Oh, так не yes, будешь? yes, yes. Да. Will you touch Radharani's feet and promise? Ты можешь коснуться стоп Oh, yes, Радхарани yes, и yes, пообещать? yes, yes. Да. So he touched Srimati Radhika's Он feet. касается стоп But that's Шримати. actually what he wanted all Но along. на самом деле это то, чего он так долго ждал. The whole thing was a game Вся эта игра была just so that he устроена could только touch для того, Radharani's чтобы он feet. He смог loves it. коснуться стоп Радхарани. Ему это очень нравится. So when there's been a defeat, then Radharani will turn to her girlfriends. И когда Кришна был побежден, Радхарани повернулась к своим See? подругам. Видите? Yes! Да. Jai Radhe! Jai Radhe! Jai Radhe! Jai Radhe. So Rupa Goswami is saying, "Oh, when will I be part of that Рупа victory Госвами говорит, chorus?" когда же я стану частью вот такой победы твоей?
Одержав над Кришной верх в шутливом словесном поединке, ты приходишь в восторг и с гордостью сообщаешь о своей победе всем подружкам, безмерно радуются за тебя. Они весело восклицают: «Слава Радхи! Слава Радхи!» Когда же и мне выпадет удача разделить с тобой эти незабываемые минуты? Vagyuddhake likutake brajaraja sunam Jitvanmadam adhikadarpa vikasi jalpam Pullabirali biranalpamudiryamanam Stotram kadanu bhavatim avalokayishye. And then Srila Rupa Goswami, he offers blessings. И теперь Шрила Рупа Госвами, он предлагает поклоны. So many ashtakam means it's 8 verses. Шрила Рупа дает свои благословения. Каждая аштака это значит 8 стихов. But often they have a benediction at the end, Но blessing. обычно, часто очень аштаки имеют 9 стих благословения в конце. So one might think, oh, this is very egoistic. Эгоистично. Эгоистично. Я даже забыл английский. Даже не могу на русском тоже. Кто-то может подумать, что это позиция. очень эгоистично. So they may think that this is very egotistical. Можно подумать, что это очень эгоистично. He's boasting. Boasting? Boasting, not boating. Boast. Showing off. Ну, они на показ это выставляют. But actually, this is coming by divine inspiration. Но это приходит просто от божественной любви, от божественного вдохновения. So, okay, reading the last. Дочь Махараджи Вришабхана вместе со своим возлюбленным Шри Кришной непременно явится взору того искреннего преданного, который с глубокой верой повторяет эти 8 молитв, обращенных к ней, и затопит его волнами своей милости. Яко писушта Вришабхану Камарикая Сампрартанаштакамидам падати прапанна Сапрея сахасамеджадрита прамода Татра прасада лахари мурари кароти. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaura, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Any questions? Все ясно, все согласны. Тут разбирается начало этого баджана. Начало этого баджана, оно идет уже с Сакшат Даршана, когда преданный он видит лицом к лицу объект своего поклонения своей Ишвари, Шадави. И к какому уровню бхакти это соответствует того, что мы разбираем. Даршан? Да, Сакшат Даршан это на уровне тоже выше бхавы. Асакти бхав, даршан, какой-то бы даршан может быть. Ну, тут он видит ее полностью. Во время, Шрила Прабхупада сказал, что во время асакти даже, at the time of asakti, the devotee gets a chance to meet and serve Krishna face to face. Преданному дается шанс встретить Кришну лицом к лицу и служить ему. So asakti bhav is some darshan. Бхава уже возможно даршан. Full darshan, prem. Полный даршан, он состоится только на уровне према. More than that I can't say. Более чем это я не могу сказать. Были вопросы? Ну, для меня я мало что понял, но
будет ли мне от этого какая-то польза? Я вообще ничего не помню, мне только было приятно. Сколько хочешь. Мне только было приятно слушать про Кришну, про Радху, а все остальное, эти уровни, я вообще ничего не понимаю. Да, не понимаю. А тем не менее, one time Srila Gurudev Однажды Шрила Гурудев went to a doctor with his godbrother who was very sick. отправился к доктору со своим духовным братом, который был очень болен. Doctor was the godbrother was so sick that he couldn't even drink water. Духовный брат был настолько болен, что даже не мог пить воды. He'd drink immediately, he'd vomit. Все, что он выпивал, сразу же рвал. So Gurudev asked the doctor, what should we give him? И Гурудев спросил доктора, что же ему давать? The doctor said, you give him ghee. Доктор сказал, давайте ему гии. Gurudev said, ghee? Гурудев сказал, гии? He can't even digest water. Он даже воду не может переварить. How can he digest ghee? Как же он переварит гии? So then doctor said, he may not digest. Доктор говорит, может он даже не сможет Most of it will go through, может все остальное but выйдет, some will stick. но что-то останется, прилипнет. And then later on he can digest something. И благодаря этому он дальше сможет переваривать. So Gurudev used to say, so in the same way, we can hear and hear and hear, something will stick. Подобным образом Гурудев говорит, мы должны постоянно слушать, и что-нибудь да прилипнет. Anyway, gave a warning that this, like Harikatha, was really for experienced devotees. И хотя это Харикатха, как мы уже говорили, что она будет для преданных, которые уже имеют определенный опыт. And others come at their own risk. Другие идут на риск. Like, how do you translate? Dear? Дира, можешь перевести? Others come at their own risk. А другие приходят на свой риск. На свой страх и риск. Да. No risk, there's no danger. Никакой опасности особой нет. But you may understand, you may not understand. Ну, может, что-то поймете, может, что-то So especially deer and Dinanath, yeah. Все это было для Дхиры и Махараджи. Especially Dinanath was especially asking. Просто попросили, чтобы что-то... And we thought maybe some other devotees might come. И мы думали, может, еще какие-то преданные But захотят they прийти на didn't. But anyway, there's been some Harikatha. Они не пришли, но тем не менее у нас была хорошая Харикатха. At least we should understand Как that минимум можем понять, our Gaudiya Vaishnava culture is so deep что наша Гаудия вайшнавская культура, она очень глубокая. and very like precise, scientific also. И она очень подробная и научная. Very sweet. И очень сладостная. So that in itself is a motivation to go further with that practice. И это будет давать для нас личный мотив, чтобы дальше продвигаться в нашей практике. Like that. Okay. В этом и есть суть садхусана. Садхусана. Yeah, if we were sadhus, yes. Да, если мы садху, в этом суть садхусана. Anyway, we're playing. В любом случае мы подыгрываем. Like kids. Как дети. Now we're playing at being sadhus. Сейчас мы играем роль больших садху. We're playing at sadhu sangha. И играем игру в садхусангу. So it's a nice game. Ну, хорошая игра. Sometimes we can stay away. Not all the time. Не всегда, но иногда нам получается погрузиться. How many liters of water you've used? Сколько How many воды, liters of water in the сколько spraying bottle? литров воды за этот семинар вы на себя вылили, чтобы не спать. Даже неподъемного Радхарамана уходит. Записывал, сидел. Hare Krishna. So that's the end of the seminar. Jai Shri Shri Guru Gauranga Gandhar Ki Hare Radha Manokar Ki Shri Gurudev Ki Shri Prabhupada Ki Shri Rupanu Guru Varga Ki Hamsa Kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Varasati Shri Govakta Vrinda Ki Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopi Govardhan Varishavanatmaka Shri Brajamandal Ki Sham Kunda Radha Kunda Ganga Jamuna Bhakti Tulsi Devi Ki Samagata Bhakta Vrinda Ki, Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki, Dai Gopramanandi. Преданные.
Devotees on Skype will be happy to know В скайпе были рады знать, that we have a fully professional studio here. что у нас есть полностью профессиональная видеостудия здесь. We got the room lights, У нас есть комнатный свет, 2 huge studio lights, 2 таких огромные подсветки, 2 video 2 cameras, видеокамеры, направленные на Махараджа, planchette, планшет, sound recorder. звукозаписывающее устройство. So some of this will go up on YouTube Все теперь это будет выложено в YouTube this year. в этом году даже. Если вы мне дадите, это будет быстрее. Я уже выложил половину вашего, что вы дали на Bhakti Teachers. Я очень рад. У вас с собой что-то? Надо, Давайте прямо сейчас. надо обсудить. О, да. Перебрасывать. Еще? Нет. Нет, не буду. Может, туда сразу компьютер перенесем? Слышишь, ты можешь мне сбросить на вот этот же диск, Джанова? Что именно? В ту же папку, может, ну или отдельно создай папочку, то, что было вот на семинаре, вот это видео. И я его тоже пережму и выложу. Я только не знаю, может там Я- можно соединять. Я хотел бы говорить, что я не вижу... Вы можете отдать его туда? Главное, кто-то есть. Смотри, ну сюда вот аудио дальше. Эти лекции я всех слушал, подписал. Те же самые, если тебе надо, возьми уже подписанное сюда видео, там какую-то папку создай, там, Неми Махараджа. Ну, видео я могу позже забрать, там, или ты мне там в город привези. Просто оно долго, да? Ну, аудио сейчас запиши сразу в эту флешку, а видео можем договориться, ты же не уезжаешь еще? Гера, ты аудио тоже в YouTube выкладываешь, да? Нет, аудио я просто на сайте выкладываю. Я всех послушал, все подписал. А на сайте, ну, на YouTube можно выкладывать видео? Аудио? Да. И, ну, аудио можно, а смысл? Нужно видео. Ну, можно, конечно, без проблем. А если, допустим, смотри, ВКонтакте выложу ссылку на твой сайт, где ты выложишь? Этот сайт всегда напихай, выкладывай на здоровье, что хочешь. Можешь на ютубе аудио. То есть они сразу будут видеть и могут выходить сразу, да, на эту библиотеку? Нужно подключить. Конечно. Окей. Вы не можете его туда сейчас принести? Просто Компьютер? переходник нужен, 2 диска. Окей, но только если там Миша что-то пишет, а Рунди что-то Все пишет. нормально. Видео можно потом. А что сейчас хочется? Во-первых, нужно сегодня. рекордер? Да, рекордер, а во-вторых, там еще Мне 3 видео надо лекции. скинуть, я бы его А перекодировал. мы же прямо сейчас смотрим. Ну, я могу подождать, но там если насколько останется. Я могу тоже понять, что это надо.